neviens kā mūsu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Nav neviens kā mūsu Dievs. Нет подобного тебе, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя. Отец, мы смиряемся пред Тобой сегодня. Tevs, mēs zemojamies Tavā priekšā šodien. Мы приходим к Тебе прямо сейчас. Mēs nākam pie Tevis tagad. Бог Авраама. Абрахам Dievs. Бог Исаака. Изака Dievs. Бог Израиля. Израиль Dievs. Отец Господа нашего Иисуса Христа. Mūsu Kunga Jēzus Kristus Tēvs. Мы сейчас полагаем пред Твоими ногами все наши заслуги. Mēs noliekam visus mūsu nopelnus pie Tavām kājām. Мы смиряемся пред Тобой. Mēs zemojamies Tavā priekšā. Ты достоин всей славы и хвалы. Tu esi cienīgs pieņemt visu godu un Ты slavu. Ты великий Бог. Tu esi varens Dievs. Мы трепещем пред Словом Твоим. Mēs Tavu vārdu priekšā. От Твоего гласа сокрушаются горы. Zemojamies Tavu balss priekšā. Ты величайший Бог. Zemojas. Tu esi varens Dievs. Имя Твое страшно в народах. Tavs vārds ir bijājams visām tautām. Ты славный, чудный, великолепный Бог. Tu esi brīnišķīgs, lielisks Dievs. Бог Отец. Dievs Tēvs. Мы сегодня просим излей от Духа своего на это место. Mēs lūdzam izlej no sava gara pār šo vietu. Мы не пришли, чтобы смотреть на человека. Mēs neesam nākuši, lai skatītos uz cilvēku. Потому что человек ничего не может нам дать. Jo cilvēks neko nespēj mums dot. Мы пришли к тебе. Mēs nākam pie tevis. Только ты не разочаруешь нас. Tikai tu viens neliec mums vilties. Ибо ты источник вечной жизни. Jo tu esi mūžīgās dzīvības avots. Ты источник славы. Tu esi slavas avots. Ты отец благой. Tu esi labais tēvs. Мы нуждаемся в тебе. Mums esi vajadzīgs tu. Мы сегодня любим тебя. Mēs mīlam tevi, Kungs. Ты нужен нам больше, чем воздух, чем вода. Tu esi vairāk mums vajadzīgs par gaisu, par ūdeni. Ты нужен нам больше, чем кто-либо. Tu esi vajadzīgs vairāk kā jebkas. И мы просим Духом Святым, помоги нам открыть свои сердца. Un palīdzi ar savu svēto garu atvērt mūsu sirdis. Дух Святой, ты помощник. Svētais gars palīgs. Сегодня говори. Mēs sakām šodien. Сегодня обличай. Šodien apgaismo. Сегодня утешай. Šodien mierini. Сегодня наставляй. Šodien pamāci. Сегодня учи. Šodien māci. Напоминай нам слова Иисуса Христа. Atgādini mums Jēzus Kristus vārdus. Пусть благодать Иисуса. Lai Jēzus žēlstība. И истина Господа. Un Dieva patiesība. Наполнит наши сердца это место. Piepilda mūsu sirdis šai vietā. Господь, Господь, Господь. Kungs, kungs, kungs. Пусть твоя сила придет на это место. Lai tavs spēks nonāk par šo vietu. Пусть дела дьявола будут разрушены. Lai velna darbi to pizārti. Пусть твое царство созидается внутри нас. Lai tava valstība ceļās un paplašinās Atiec, mūsu vidū. Отец, я смиряюсь пред тобой. Mēs zemojamies tavā priekšā. Ты сказал, открой уста свои, я наполню их. Tu sacī, atver savus lūpas, Боже, используй меня. Kungs, lieto šovakar man. Я умоляюсь пред тобой сегодня. Es zemojos tavā Я priekšā. Прошу, пусть Иисус вас высится. Lai Jēzus to paaugstinās. Пусть только Иисус Господь прославится. Lai tikai Jēzus top slavēts. Я молюсь во имя Господа Иисуса Христа. Es lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. И весь народ Божий скажет. Un visa Dieva tauta, lai saka. Amen. Prisāžuvajtis. Lūdzu, sēdieties. Amen. Slava Gospodu. Slava Dievam. Prisāžuvajtis. Sēdieties. Prisāžuvajtis. Sēdieties. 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 Dievs svētī Latviju. Dievs svētī Latviju. Amen. Šalom vam. Šalom jums. Сегодня еще не шабат. Šodien vēl nav šabats. Не суббота. Nav sestdiena. Но у нас уже в сердце шабат. Bet mums jau sirdīs ir Потому šabat. Потому что Бог успокоился от дел своих.
Jo Dievs ir nomierinājies no visas lietas. Mēs atbraucām no Izraēlas. Я с Иерусалима, со мной пастор с Аждода. Un es esmu no Jeruzalemes, ar maniem ir mācītājs arī. Aleluja. Aleluja. Сейчас он скажет несколько слов. Viņš teiks dažus vārdus. Это мой хороший друг, пастор Олег. Tas ir mans labs draugs, mācītājs Oļegs. Я хочу, чтобы он сказал 5 минут слова об Израиле, это очень важно. Es gribu, lai viņš saka pāris vārdus par Izraelu, un jums tas, es domāju, tas būtu jādzird. А потом я буду проповедовать непопулярное Евангелие. Un tad es sludināšu nepopulāru evaņģēliju. То есть непопулярную проповедь. Nepopulāru spredīti. Поэтому если ты любишь популярное всё, что всё, что, ну, всё, что Ja tu mīli viss, kas ir populārs. Все, что греет твою душу. Viss, kas tavu sirdi silda. То есть у нас когда-то на русском языке говорили, ну, лапшу на уши, прости. Kādreiz krievu valodā saka, ka makarons uz ausīm karina. Я это не буду проповедовать. Es to nesludināšu. Не для этого мы сюда приехали. Ne tādēļ mēs esam atbraukuši šeit. Мы вас любим. Mēs jūs mīlam. Привезли вам шалом из Израиля. Mēs atvedām šo шалом no Izraēlas. Спасибо, что вы есть. Paldies, ka jūs esat. Вся моя семья, вся наша церковь. Visa mana ģimene, mana draudze. Мир, шалом. Sūtījums, шалом. Спасибо, что вы молитесь за нас. Paldies, ka jūs lūdzat par mums. Спасибо, что вы стоите вместе с нами. Un paldies, ka jūs esat stāvot kopā ar mums. Спасибо, пастор Инесса, что Paldies, mācītāji Inesei. Принимает так. Спасибо всем pastoriem. Paldies, ka Inesa mūs uzņem. Pārējie mācītāji, kas ir šeit. Aigars. И еще, если есть пастыря какие-то. Un ja vēl kādi mācītāji. Пусть Бог вас благословит. Lai Dievs jūs svētī. Пожалуйста, пастор Олег. Лūdzу, mācītāji Oleg. Шалом вам всем, друзья. Шалом jums visiem, draugi. Холодно, поэтому я буду в куртке. Šeit ir vēsts, tāpēc es jākā būšu. Пожалуйста. А вы знаете, в Библии есть сюжет один. Ziniet, Bībelē ir viens sižets. Есть один персонаж. Ir viens personāžs tāds. Её зовут. Её так и зовут блудница Рав. Netikle Раба? Рахаба. Рахаба. Заметьте, что у нее нет фамилии. У нее есть просто обозначение ее работы. Она жила в Иерихоне. Viņa dzīvoja Jērikā. Иерихон должен был быть разрушен Господом. Un Jērikai bija jābūt jātop izpostītai. Израильтяне должны были войти в Иерихон. Izraēliešiem bija jāiet Jērikā. Они должны были сжечь Иерихон. Un viņiem bija jānodedzina šī pilsēta. Уничтожи все в этом городе. Visu šajā pilsētā bija jāiznīcina. Мужчины, женщины, детей. Бернус, сиевец, имущество. Visu īpašumu. Такая милость, любовь от Бога была. Tāda žēlastība un mīlestība no Dieva. Krotas такая на Иерихон. Lai uguns nonāk par Jēriku. И вы знаете, что эта женщина, un ziniet, šī sieviete, она слышала, что Бог велик Бог у израильтян. Un viņa dzirdēja, ka Izraēlam ir liels Dievs. И она слышала, что Бог этот, он дал израильтянам победу в пустынях над разными народами. Un viņa dzirdēja par to, ka Izraēlam Dievs bija devis uzvaru tūkstnesī par daudzām citām tautām. И она для того, чтобы спасти свою жизнь, un tādēļ, lai glābtu savu dzīvi, она прячет разведчиков, viņa paslēp šos izlūkus, которые пришли в Иерихон для того, чтобы посмотреть, что же там. Un kas atnāca, lai apskatītos, kas tad ir šajā Jērikā. И она спрятала этих двух разведчиков, и они пообещали ей, un viņa, что когда viņa они войдут в Иерихон, они пожалеют ее и ее дом. Un šie izlūki apsolīja, ka viņi apžēlos знаете, viņu un viņas namu. Раф, она зашла в историю израильского народа. Un šī netiklē она находится Рахаба, в родословной viņa... про отцов, и она находится в родословной даже Господа Иисуса Христа. Viņa ir radu rakstos pat Jēzum Kristum. Viņa iegājas Izraela vēsturē. Если мы сегодня посмотрим это под нашим взглядом, ja mēs šodien skatītos современной истории, то мы сможем увидеть no mūsdienu vēstures, skatītos uz to, tad mēs varam ieraudzīt sekojošu. Видим, что весь мир не понимает, что происходит с Израилем. Visa pasaule nesaprot, kas notiek ar Izraelu. Мы видим, что весь мир обороняется и ставит большие стены. Mēs redzam, ka visa pasaule bruņojas un ceļ augstus mūrus. Разделить себя и отделить себя от Израиля. Отдалить себя на Израиль. И мы видим, как этот антисемитизм и ненависть и
ненависть к евреям, ненависть к Израилю поднимается во всем мире. Un mēs redzam, ka šis antisemītisms un naids pret Izraeli un ebrejiem pieaug visā pasaulē. Это маленькая страна, но практически не осталась нейтральным и везде, во всех новостях, и всегда она находится на передовых местах. Un tā ir maza valsts, bet praktiski vienmēr ziņās un kaut kur viņi ir priekšgalā. Вообще, вам izcēl. Нужен эстонский язык? Латышский. Латинский. Нужен, да? Вы понимаете меня? А. Да? Молодежь не понимает? Аллилуйя. Мы их тоже не понимаем. Но еще. Jaunieši nesaprotot krievalodu, viņš arī jaunieši nesaprotot. И сегодня мир не понимает, что происходит с Израилем. Pasaule nesaprot, kas notiek ar Izraelu. И они обвиняют, есть банки в Европе, которые бойкотируют сегодня Израиль. Un šodien jūs varējāt dzirdēt arī par bankām, они kas бойкотируют Израиль. Они отказываются принимать товары с Израиля. Viņi atsakās pieņemt preces no Izraels. И этот дух, он поднимается снова. Un šis gars, šis paceļās no jauna. Хотя Господь сдерживает его. Kamēr kungs viņu tur. Чтобы он не объял всю эту землю до времени. Lai līdz noteiktam laikam tas neaptvērtu visu того, zemi. Чтобы научить христиан. Lai iemācītu kristiešus. На этой земле благословлять этот народ. И святить эту тауту. Потому что они дети Авраама. Jo viņi ir Abraham bērni. Они дети Авраама по плоти. Viņi ir pēc miesas Abraham dzimums. А вы дети Авраама по духу. Bet jūs esat Abraham dzimums pēc gara. И мы составляем один Божий народ. Un mēs sastādām vienu Dieva tautu. Теперь под во главе с Иисусом Христом. Kuru tagad galvgalī ir Jēzus Kristus. И между нами Господь хочет разрушить стоявшую преграду. Un Dievs grib izārdīt šo šķērsļu, šo sienu starp mums. И сегодня не секрет, что в мире не осталось друзей у Израиля. Un nav noslēpums, ka šodien pasaulē Izraēlam nav draugu. Кроме протестантских верующих. Izņemot protestantu ticīgos. Которые смотрят на него не глазами современных событий. Kuri skatās nevis ar mūsdienu notikumu acīm. А глазами священного писания. Bet ar acīm caur svētajiem rakstiem. Только этими глазами мы сможем любить этот народ. Tikai ar šīm acīm mēs varēsim mīlēt šo tautu. Ar Dieva acīm. Потому что мир смотрит на евреев. Jo pasaule skatās uz ebrejiem. Kā uz захватчиков. Kā uz uzbrucējiem. Как будто они захватили финансовую систему мира. It kā viņi ir banki, ieņēmuši bankas un finansu sistēmas šajā kultūru. Pasaulē. Kultūru. Как будто они ведут какой-то и плетут какой-то заговор. It kā viņi kaut kādus nodomus tur vērš. Может быть, так оно и есть. Varbūt tā arī ir. Но это не Божий взгляд. Bet tas nav Dieva skatījums. И поэтому на этой земле Tāpēc šīs zemes найдутся люди подобные блуднице Раав. Un atradīsies cilvēki līdzīgi šai netiklei. Они понимают, кто они. Viņi saprot, kas viņi ir. И они понимают, откуда они. Un viņi saprot, no kurienes viņi ir. И они понимают, откуда Господь взял их. Un viņi saprot, no kurienes Dievs viņus ir paņēmis. Эта женщина не зря обозначена блудницей. Neveltīgi šī sieviete ir apzīmēta ar netiklis. Но перейдя в израильский народ. Pārējot после Иерихона. Pēc Jērikas, она уже не занималась блудом. Израильс tautā viņa vairs nenodarbojas ar netiklību, viņa aprecējās, viņa iegāja šajos radrakstos. Вот тоже самое церковь сегодня. Tas pats ir draudze šodien. Мы понимаем, что мы блудили. Mēs saprotam, ka mēs esam maldījušies un bijuši ne... Мы блудили друг с другом. Mēs esam cits ar citu esam bijuši netiklībā maldos. Но Господь спас нас. Bet Dievs ir glābis mūs. Он избавил нас. Viņš mūs ir atpircis. И сегодня, когда мы прячем в своих сердцах. Un tagad, kad mēs savās sirdīs glabājam. И скрываем в своих сердцах. Un slēpjam savās sirdīs. Еврейский народ. Ebreju tautu. В своих молитвах. Savās lūkšanās. Поднимая за него ходатайство. Aizlūdzot par šo tautu. Господь делает нас. Dievs dara mūs. Одной частью. Vienotu daļu. И мы входим в историю. Un mēs ejam vēsturē. Вместе с этим народом. Kopā ar šo tautu. Мы становимся неотъемлемой частью. Mēs kļūstam par neatņemamu sastāvdaļu. Того плана. Tam planam. Который Бог. Kuru Dievs. Приготовил для этого мира. Sagatavojis šai pasaulē. И когда пагуба придёт на этот мир. Un kad atnāks paguba? Суды. Kad tiesas nāks par šo pasauli. Скорби. Ciešanas. И ужасные события. Un šausmīgi notikumi. Те, кто благословляли евреев. Tie, kas svētīja ebrejus. И те, кто скрывали в своем сердце Израиль. Tie, kas savā sirdī glabāja Израиль. И те, кто в тишине молились за благословение этого народа. Kas klusībā lūdz par šīs tautas svētību. И те, кто поднимали свой голос на горах. Kas sauca kalnos. И на вершинах. Un virsotnes. Они спасутся. Viņi glābsies. Вместе. Kopā. С Израилем.
ar Izraēlu. Потому что Библия говорит, jo Bībele saka, что весь Израиль спасется. Ka viss Izraēls tiks izglābts. Весь Израиль. Viss Izraēls. Это не только государство Израиль. Tas nav tikai Izraēla valsts. Это Израиль. Tas ir Izraēls. В его физической. Viņa fiziskajā. И в его духовной. Un viņa garīgajā. Основе. Pamatā. Поэтому я прошу вас. Tāpēc es lūdzu jūs. Благословлять еврейский народ. Svētījiet ebreju tautu. Понимаете ли вы все или не понимаете? Vai jūs saprotat visu vai nesaprotat? Молитесь за Израиль. Lūdziet Dievu par Izraēlu. И верьте Библии. Un ticiet Bībelei. А не слухам. Nevis baumām. И людям. Un cilvēkiem. Будьте благословенны. Esiet svētīti. Садись, брат, мы будем вам служить. Отдай ему микрофон. Тебе надо слушать. Сегодня будет серьезное слово. Būs cits tulks. Я хочу, чтобы сегодня мы вам служили, потому что мы как евреи всем должны. Mēs jums kalpot, tāpēc ka mēs kā ebreji visiem esam parādā, tā ir uzrakstīts. Aleluja. Спасибо, пастор Олег. Paldies, mācītāji Oļegi. Слава Иисусу Христу. Слава Иисусу Христу. Иешуа Мессии. Иешуа Мессия. Кто вчера был на служении? Встаньте, пожалуйста. Piecelties, lūdzu. Встаньте, пожалуйста. Кто был вчера на служении? Встаньте. Piecelties, kurš vakar bija uz dievkalpojumu. Как вам вчера служение? Kā jums vakar patika dievkalpojums? А? Бог говорил? Dievs runāja uz jums. Спасибо, садитесь. Я молюсь, чтобы сегодня Бог продолжил говорить. Es lūdzu, lai Dievs turpina šodien runāt. Это было что-то вчера. Tas bija kaut kas īpašs vakar. Господь благослови во имя Иисуса Христа. Второе Тимофею. 4 глава. 4 nodaļa. Непопулярное Евангелие. Непопулярное Евангелие. Или нас слишком много. Vai arī mūsu ir pārāk daudz. То есть моего слишком много. Tas nozīmē mans pārāk daudz. Меня слишком много. Manis pārāk daudz. Тебя слишком tevis много. Pārāk daudz. И соответственно, когда нас много, Un его attiecīgi, tad, kad mūsu ir daudz, меньше. Tad viņa ir maz. Правильно, да? Pareizi. Есть даже песня такая. Ir pat tāda dziesma. Я хочу. Es gribu. Побольше лишь тебя. Vairāk себя tevis, поменьше. Sevis mazāk. Но у многих людей, в том числе и у многих, я имею в виду нас всех. Daudziem cilvēkiem, ar to es domāju. Иной раз так на песне это я останавливаю. Visus. На песне это так и остается. Tas, tā arī paliek dziesmas līmenī. Сегодня буду копать глубоко. Šodien es dziļi rakšu. Сегодня буду с Божьей помощью рушить. Ar tā Kunga palīdzību. Все сатанинские тверды. Es ārdīšu visus Sātana cietokšņus. Настроенные годами. Tie, kuri gadiem ir celti. Год за годом. Gadu aiz gadu. Верь в Иисуса Христа. Ticot Jēzum Kristum. И все у тебя будет хорошо. Viss būs labi. У тебя будет все. Tev būs viss. И ничего тебе за это не un будет. Un nekas tev par to nebūs. Ничего не будет. Nekas nebūs. И так люди живут. Un tā cilvēki dzīvo. У них ничего и не бывает. Viņiem nekā nav. Ar viņiem nekas nenotiek. Это ложь. Tie ir meli. Потому что вначале не Tāpēc, было так. Ka iesākumā tā nebija. Мне нравится, как мой Господь, твой Господь, наш Господь. Man patīk, kā mans un tavs un mūsu Dievs. Иешуа Машиах. Иешуа Машиах. Говорил, вначале не было так. Viņš teica, iesākumā nebija tā. Вначале не было так. Iesākumā tā nebija. Вы со мной? Esat ar mani. Помоги мне, Господи. Palīdzi man, Kungs. Я сегодня как дома. Es šodien jūtos kā mājās. Поэтому давайте сейчас снимем маски. Noņemsim tagad maskas. А то у нас есть маски, иной раз мы их одеваем в церковь. Даже брит ir visādas maskas, домой kuras маска. Mēs с мужем одна маска. Uzvelkam uz draudzi, mājās. Другая маска. Ir maska priekš vīra, priekš sievas, на работе четвёртая. Priekš bērniem на служении trešā, darbā ceturtā. Интонация голоса меняется в молитве. Интонация mainās balss. Lūkšanā. Ты весь такой святой. Tu tāds svēts uzreiz paliec. А потом вышел за дверь. Un pēc tam izej ārā aiz durvīm. И опять ты такой же. Un atkal esi tāds pats. Бывает у вас такое? Tā ir. Не, у вас не может быть такое. Nē, Вы же в Латвии живете. Я только в Израиле. Там слишком жарко, солнце так печет. Tur pārāk karsts ir saule cepina. Высыхает человек. Ну, cilvēks izžūst. Я уже 2 месяца проповедую о скорбях в церкви. Divus mēnešus es draudzēju sludinu par ciešanām. Уже мне один подошел, говорит, пастор, хватит. Man jau viens pienāca un teica no draudzes mācītāji pietiek. Он говорит, уже у него
второй раз Viņam otro ударили reizi, на том же месте машину. Tieši tajā женщина pašā vietā sastita mašīnu, и страховка второй женщины тоже той же фирмы, которая была и в первой. Apdrošināšanas kompānija bija tieši tās pašas apdrošināšanas kompānija, kas bija iepriekšējo reizi, kurai bija jāmaksā. Viņš teica, mācītāji, pietiek. Но я не получал еще столько отзывов о своих Bet проповедях, сколько я получил за последние два месяца. Es neesmu saņēmis tik daudz atsauksmes par saviem sprediķiem, kā šo pēdējo divu mēnešu laikā. Потому что людям надоело. Tāpēc, ka cilvēkiem ir apnicis. Людям надоело слушать пустоту. Cilvēkiem ir apnicis klausīties tukšumu. Надоело, что им рассказывают, что будет cilvēkiem хорошо, ir все будет хорошо, тайā, самолету не будет, labi, будет большой дом, liela, будет liela красивый māja, муж, smuks хорошая vīrs, жена, laba sieva, и еще что-то красивое. Un vēl kaut kas skaists. А потом, Bet pēc tam, немного, немного чуть-чуть по-другому tā, бывает. Mazliet. Citādāk notiek. Потому что нам нужно говорить всю истину. Tāpēc, ka mums ir jāsaka visa patiesība. Он говорит: "Я вам говорил всю истину", Viņš апостол saka, Павел. Pāvils, Ничего апостол не Pāvils teica: "Es jums saku visu patiesību, neko neslēpdams". Aleluja. Итак, заклинаю тебя пред Богом и Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мёртвых в явлении его и в царстве его. Второе. Pasludini Dieva vārdu, uzstājies laikā un nelaikā, norāj brīdini, paskubini ar visu pacietību un mācību. 4. glava, 1. stih. Правильно? 4. glava, 1. stih. Tad no es piekodinu Dieva un Kristus Jēzus priekšā, kas tiesās dzīvus un mirušus, viņa parādīšanos un viņa valstību minēdams. Знаете, что такое слово заклинаю? Ziniet, kas tas ir par vārdu nokauts? Это серьёзное слово. Tas ir nopietns vārds. Он говорит, если не сделаешь то, что я говорю. Viņš saka, ja neizdarīsi to, ko es lieku. Придёт проклятие. Atnāks lāsts. Но люди сегодня не готовы это слышать. Bet šodien cilvēki nav gatavi Потому to что dzirdēt. Людям нравится только слышать, насколько они благословенны. Tāpēc, ka cilvēkiem gribas dzirdēt, cik viņi ir svētīti. То есть Евангелие у них работает в одну сторону, сверху вниз. Евангелие viņiem strādā vienā virzienā, no augšas uz leju. No augšas uz leju. То есть завет у них в одну сторону, сверху вниз. Derība viņiem ir vienā virzienā, tikai no augšas uz leju. То, что сделал Господь, и это истина, кстати. То, ko ir izdarījis Dievs, jā, un tā ir patiesība. Что Бог благословил нас во Христе Иисусе, это святись, это реальная истина. Tas ir reāli un tā ir Потому patiesība. Что это так и есть. Tāpēc, ka tas tā ir. Но люди не хотят слышать, что им нужно сделать. Nevēlas dzirdēt par to, kas viņiem для того, būtu чтобы jādara, жить в этих благословениях. Lai dzīvot šajās svētībās. У Бога есть условия. Dievam ir noteikumi. У Бога есть определённые условия. Dievam ir noteikti noteikumi. И нам проповедуют такое безусловное Евангелие. Un dažu brīdi mums sludina tādu nenoteiktu evaņģēliju, beznosacījumu. Un mīlestības vietā mums dažreiz sludina humānismu. Бог в Ветхом Завете. Dievs vecajā derībā. Ветхий Завет. Ievērojiet, vecajā Вы знаете, derībā. Кстати, что для учеников не существовало Ziniet, такого Ветхий Завет. Ziniet, мацакļiem nebija tāda vecā derība. Для первых учеников Pirmajiem mācekļiem было писание. Bija raksti. Это Танах. Тора. Тора, пророки Тора, правиеши un raksti. И они читали его реально. Un viņi to lasīja reāli. Потому что в них они видели Иисуса Tāpēc, Христа. Tāpēc, ka viņos viņi redzēja И через них Jēzu они Kristu, проповедовали un всем. Un caur to viņi sludināja visiem, ne tikai ebrejiem. Ну и язычникам. Bet arī pasaulē. Слушайте, у нас сегодня в Ветхом Завете Mums Бог один. Mums vecajā derībā ir viens Dievs. В Новом Завете он другой. Jaunajā derībā И знаете, Ziniet, через эту ложь caur šiem meliem, люди имеют проклятие в своих жизнях. Saņem lāstu savā потому dzīvē, что Бог говорит, что tāpēc, Он не изменяется saka, никогда. Ka viņš nekad nemainās. Он всегда один и тот viņš же Бог. Ir tas pats Вчера, Dievs, сегодня vakar, и во веки тот же. Un mūžīgi tas pats. Это уже двоебожие какое-то. Tas tā jau iznāk kaut kāda divdievība. Двоебожие. Divdievība. У меня нет три бога. Man nav trīs У меня dievu. Бог один. Man ir viens Dievs. Но он отец, сын и дух Bet святой. Viņš ir tēvs, dēls un svētais И ты не можешь gars, это понять. Un tu nevari to saprast. Сколько бы ты библейских школ Lai и институтов не прошел. Lai cik tu nebeigtu Bībeles skolu un сколько institūtu. Сколько бы университетов духовных ты не закончил. Lai cik garīgo universitāšu tu nepabeigtu. Человек, kā teica kāds если ты поймешь когда-то три единства Божие, то ты сойдешь с ума. Сойдёшь ja с ума. Ja tu sapratīsi trīsvienīgo Dievu, tad tu Переводи меня всё. Tad tu Ничего paliksi traks.
И это очень серьезно, друзья. Tas ir ļoti nopietni, draugi. У нас один Бог в Ветхом Завете. Mums ir viens Dievs vecajā darībā. Другой Бог в Новом Завете. Cits Dievs jaunajā darībā. И мы этим накликаем на себя беды. Un mēs caur to uzliekam sev bēdas. Потому что Бог говорит: "Я не изменяюсь". Tāpēc, ka Dievs saka: "Es nemainos". Кто должен измениться это ты. Tam, kam ir jāmainās, Бог говорит: "Я совершенный". Dievs saka: "Esmu pilnīgs Dievs". Его никто не создавал. Viņu neviens nav radījis. Ebrejiem ir tāda lūkšana. Но он создал всё, и по слову его всё существует. Visu un pēc viņa vārda. Вы со мной или нет? Мани. И он говорит, я тебя заклинаю. Заклинаю тебя. Он говорит Тимофею. Saka Тимотеям, я тебя заклинаю. Es tevi brīdinu. То есть он говорит, я с тебя беру клятву. Клятву беру. Es ņemu, поклянись. Es ņemu no tevis zvērestu, zvēri man. Заклинать это взять клятву с человека. Tas nozīmē ņemt zvērestu no cilvēka. Он говорит, что ты будешь делать определенные tu вещи. Tu darīsi kādas noteiktas lietas. И слушайте, что нужно делать. Un klausieties, kas ir jādara. Проповедуй слово. Sludini Dieva vārdu. Настой во время и не во время. Uzstājies laikā un nelaikā. Обличай. Norāj. Запрещай. Brīdini. Увещевай со всяким долготерпением и назиданием. Paskubini ar visu pacietību un mācību. Сегодня это непопулярно. Šodien tas ir nepopulāri. Сегодня обличать и за ты человеку что-то сказал? Pateikt cilvēkam kaut ko. И даже не ты Бог через тебя. Un pat ne tu, Dievs caur tevi. В церкви нет любви. Un tev cilvēks uzreiz saka, kā draudzē nav mīlestības, es aizprom. И они блудят. Un viņi staigā. И они ходят по церквям. Un staigā no vienas draudzes uz otru. Они с одной церкви идут в другую. No vienas uz otru. С другой церкви идут в третью. No citas atkal uz trešo. И они всю жизнь меняют церкви. Un visu dzīvi viņi maina draudzes. И знаете, в Израиле происходило так в пустыне. Un ziniet, Izraēlā tas tā notika. Они ходили вокруг одной и той же горы. Viņi staigāja apkārt vienam un tam pašam kalnam. Потому что они хотели изменить Tāpēc, Бога. Tāpēc, ka viņi gribēja izmainīt не понимая, Dievu, что Бог не изменяется. Nesaproto to, ka Dievs и nemainas. Так же происходит с людьми. Un tieši tāpat notiek arī ar cilvēkiem. Они говорят, нет любви. Viņi saka, nav mīlestības. Я вам скажу, в чем дело. Es jums pateikšu, kur ir lieta. Они просто не могут понять. Viņi vienkārši nevar saprast. Что Бог обращается к ним через Dievs vēršas pie viņiem caur cilvēkiem. Для того, чтобы внутри их что-то изменилось. Tāpēc, lai viņos iekšā kaut kas izmainītos. Для того, чтобы они поменялись. Tāpēc, lai viņi izmainītos. Для того, чтобы обновить их изнутри. Lai atjaunot viņus no iekšienes. И дать им понять. Un iedot viņiem saprast. Что никогда не изменится. Ka viņš nekad nemainīsies. И измениться должен каждый человек. Jāizmainās ikvienam cilvēkam pašam. Es jums saku vienu lietu. Включая меня, каждый человек в этой комнате. Ikvienam cilvēkam šajā istabā. Он должен измениться. Viņam ir jāizmainās. И Бог хочет, чтобы мы изменились Dievs изнутри. Grib, lai mēs mainītos Потому no что для Бога важно Tāpēc, то, что сокровенно, tas, kas то, ir что внутри нас, tas, kas ir то, что не видно. Iekšā, tas, kas nav redzams. Также мой народ Израиль ожидал Мессию, который избавит их снаружи. Messiju, kur viņi mainīs no ārienes. Они думали, что он избавит их от римлян. Viņi domāja, ka viņš atbrīvos viņus no romiešiem. Он придет, как великий завоеватель. Viņš atnāks kā varens karotājs. Он придет на белом коне. Uz balta zirga. Он придет и будет viņš судить их врагов. Atnāks un tiesās viņu а он пришел смиренный и кроткий. Bet viņš atnāca pazemoties. И он говорит, я пришел, чтобы избавить вас от самих вас. Un teica, esmu atnācis, lai atbrīvotu jūs no jums pašiem. Un viņš и он до того обличал, что 72 ученика оставили его и ушли грэку, от него. Там, ka 72 и он поворачивается no и говорит 12, и вы хотите идти? Tiem 12, jūs идите. Arī gribat iet? Ejiet. Вот мне нравится Господь. Лук, man tā patīk, mans kungs. Сегодня мы говорим приходить. Šodien mēs sakam nāciet. А он говорит идите. А viņš saka ejiet. Потому что моя жизнь не зависит Tāpēc, от вас. Tāpēc, ka mana dzīve nav atkarīga no jums, es ar mani. Они говорят, куда нам идти, у тебя глаголы вечной жизни. Viņi saka, kur tad mums iet, tev pieder mūžīgā dzīvība. Вы знаете, Петр Ziniet, принимает откровение, что Иисус Сын живого Бога, Христос, Мессия. Ka Jēzus ir dzīvā Dieva dēls. И через какое-то малое время Un caur kādu mazu brīdi. Петр начинает отговаривать Иисуса идти на крест. Pēteris saka, sāk atrunāt Jēzu doties Иисус uz krustu. Обличает его. Jēzus viņu norāja. И запрещает ему. Un aizliedz И поворачивается и говорит. Un pagriežas un saka. Отойди от меня, сатана. Atkāpies no manis, sātan. Ибо ты не о Божьем думаешь. Jo tu nedomā par dievišķo, bet par cilvēcīgo. Если бы сегодня я сказал ja кому-то из вас, отойди от no меня, сатана, pateiktu, вы бы no никогда sātan, больше не пришли бы на то служение, где я проповедую. Jūs vairāk neatnāktu никогда. Uz to dievkalpojumu, kur es sludinu, nekad. Вы бы обиделись. Jūs apvainotos.
Вы бы сказали, что это за проповедник? Jūs pateikt, kas tas par sludinātāju? А где любовь? Kur te ir mīlestība? Я вам хочу сказать, именно там была любовь. Pateikt, tieši tur bija mīlestība. Именно там была любовь. Tieši tur bija mīlestība. Потому что Иисус есть совершенная любовь Отца. Jēzus ir pilnīgā tēva mīlestība, esat ar mani. Ну, любовь это не то, что мы думаем. Mīlestība nav tas, ko mēs dažbrīd domājam. Если любовь не может сказать нет, то это не любовь. Nevar pateikt nē, tad tā nav mīlestība. Любовь Божья отличается от любви человеческой, гуманной, плотской. Mīlestības atšķirās no šīs humānās mīlestības. Dievišķā mīlestība ir kaut kas daudz vairāk par to, ko mēs domājam. Я сегодня думал об этом. Люди ходят по церквям. Cilvēki staigā pa draudzēm apkārt. Ища помазание. Meklējot svaidījumu. Ища своего призвания. Meklējot savu aicinājumu. Ища ещё чего-то. Meklējot vēl kaut ko. И они всё время разочарованы. Un viņi visu laiku viļas. Потому что они не готовы Tāpēc, слушать то, что Бог скажет им. Nav gatavi tam, ko viņiem teiks они Dievs. Готовы говорить Богу. Viņi ir tikai gatavi teikt они Dievam. Стали Божьими помощниками. Viņi ir palikuši par Dieva Но я нигде palīdiem. Не видел в Библии, чтобы Bet человек стал помощником Богу. Neesmu redzējis Bībelē tādu lietu, ka cilvēks Я вижу, что Дух Dievam. Святой одно из его имен. Es redzu, ka Svētais Gars Eliezer, это помощник. Viņa vārdiem Eliezers, kas ir palīdzis. Я вижу, что когда человек un принимает решение и делает redzu, шаг навстречу Богу, Cilvēks pieņem lēmumu un spēras pretī soli Dievam, tad svētais gars palīdz. Но сегодня все наоборот. Bet šodien viss ir otrādi. Мы говорим Богу, что нам хорошо. Mēs sakam Dievam, kad mums ir labi. Мы говорим Богу, что ему делать для нас. Un mēs viņam мы говорим Богу, когда мы это хотим. Ko mums lai darīt, lai mums Сколько būtu labi? Должно быть? Cik daudz tam ir jābūt? Во сколько это должно быть? Cikos tam ir jānotiek? И мы указываем ему. Un mēs norādām но viņam. Но вначале не было так. Bet sākumā tā Поэтому они готовы были идти на смерть. Tāpēc viņi bija gatavi iet nāvē. Поэтому они готовы были идти до конца. Viņi bija gatavi iet līdz galam. Сегодня люди не могут даже переехать из города в город. Cilvēki pat nevar aizbraukt no vienas квартиры pilsētas в квартиру, uz otru, no viena dzīvokļa Потому uz что Бог им, если говорит, Tāpēc, Бог им это. Kad Dievs, ja viņiem to saka, Я спросил у одного человека. Es pajautāju kādam cilvēkam. Я говорю, мне так кажется, тебе нужно переехать в Иерусалим, es он живёт недалеко. Man tā liekas, ka tev jābrauc uz Jeruzalem, tas cilvēks Они dzīvo говорят, netālu. В нашем городе так хорошо. Viņi saka, nē, mums mūsu pilsētā ir ļoti здесь labi. Есть. Te viss ir. И нам так хорошо. Un mums ir tik labi. Я понял, что они вообще не готовы es sapratu, служить Богу. Ka viņi vispār nav gatavi kalpot Dievam. А вначале не было так. Bet iesākumā tā nebija. Вначале было слово, которое говорит: "Господу Богу твоему поклоняйся, ему одному служи". Dievam kungam vienīgajam kalpo. Люди готовы получить от Бога всё. Ir gatavi saņemt no Dieva visu. Но при этом не готовы сделать ничего практически. Neko praktiski nav gatavi darīt И люди и люди всячески пытаются откупиться от Бога. Un cilvēki visādi cenšas atpirkties Они говорят, no я тебе дам десятину. Viņi saka, es tev došu desmito tiesu. Они говорят внутри. Ну, viņi saka iekšā to. Я пойду попроповедую на улице. Es aiziešu pasludināšu ielās. Я пойду это сделаю, я пойду то сделаю. Потому что они не понимают, Tāpēc, что Бог хочет от них. Viņi nesaprot, ko Dievs no viņiem vēlas. Скажу, что Бог хочет от каждого из нас. Es pateikšu jums Это серьёзно, друзья. No katra, no jums. Разве вам не надоело слышать пустые обольщения? Noguruši, пустое, пустое сунас. Обещание. Tukšas solījumas, в котором нет жизни. Kurās nav dzīvība. Вы вроде бы принимаете jūs это на какое-то время, то а потом вы ловите себя на том, что внутри пустота. Noķeriet sevi tajā, ka jums iekšā Давайте viss будем tukš, честными, братья и сестры. Būsim godīgi, Давайте Daniel сегодня un посмотрим истине в глаза. Paskatīsimies patiesībai. И может быть немного сейчас режет нам. Un varbūt tagad mums griež. Ai, здесь сидят люди, я их духи чувствую, которых вообще Бог не интересует. Kurus vispār Dievs neinteresē. Но ты все равно хорошо сделал, что пришел Bet сюда. Tu vienalga izdarīji Потому что сегодня твой день спасения. Tāpēc, ka šodien ir tavu glābšanas Потому что сегодня diena. Бог тебя спасет. Šodien Dievs tevi glābs. Не брикайся. Nerausties. Ну, не спорь с Богом. Necīnies ar Потому Dievu. Что он тебя все равно раздавит. Tāpēc, ka viņš vienalga tev Потому nospiedīs. Что он тебя накроет все равно. Viņš tev vienalga pārklās. Ты будешь долго бегать еще, если сегодня tu ты не сдашься Христу. Tu ilgi staigās apkārt, ja tu šodien nepaķosies Dievam. Ты еще пройдешь множество вещей, которых tu тебе не нужно было бы проходить. Tu daudzām lietām varētu iet Но сегодня, если ты сдашься, Ja tu nepadosies, bet ja tu šodien padosies, šeit sēž cilvēki, kuri ir tik stipri, pat no jums, no ticīgajiem. Šeit sēž cilvēki, kuri ir ļoti stipri. Bet Bībele saka par to, vājais saka, es esmu stiprs un nabaks saka, es esmu bagāts. Kad es esmu vājš,
tad es esmu stiprs. A Biblija говорит: "Я буду хвалиться немощами моими". Bībele saka: "Ar savu vājumu es lielīšos". Nu, мы сегодня хвалимся другими вещами. Bet šodien mēs lielamies ar citām lietām. Мы сегодня хвалимся своими победами. Mēs šodien lielamies ar savām uzvarām. А когда Бог не даёт нам победу. Kad Dievs mums nedod uzvaras. Тогда это дьявол. Tad tas ir Sātans. И мы его начинаем гнать. Un mēs viņu sākam dzīt prom. Ему уже мы его 13 лет гоним. Кто-то здесь есть, который 13 лет уже гонит дьявола. Дзенам viņu prom. Šeit ir И он никак не уйдёт этот дьявол. Потому что Библия говорит: Neiet prom, tāpēc, ka Smirīs saka, pret Bogam zemojies Dieva priekšā. I protivostan dievalu tvirdai vierai. Un Sātans bēgs. I ubežīt at tebia. Но мы вначале противостоим дьяволу. Bet iesākumā mēs stāvam pretī Sātanam. А потом мы забываем, что нужно смириться пред Богом. Un pēc tam mēs aizmirstam, ka mums jāzemojās Dieva priekšā. Люблю. Es jūs tā mīlu. Я так вас люблю, поэтому мне приходится это говорить. Tāpēc man tas ir jārunā. Я вас сильно люблю. Es jūs ļoti stipri mīlu. Потому что я такие проповеди говорю только дома. Tāpēc, ka tādus prediķus es sludinu tikai mājās. Когда я говорю, что все будет хорошо. Kad es neesmu mājās, es saku visiem, ka viss būs labi. Dievs jūs mīl, viņš ir jūsu tētis. Он хороший Бог. Viņš ir labs Dievs. Благой Господь. Tāpēc, ka viņš ir labs Dievs. Amen. Но если я вам проповедую такое слово, я думаю, что я себя чувствую как Тааду варду, tad jūs saprotat. Я вас люблю, поэтому это говорю. Jūtos kā mājās. Всё. Отсюда уйдут некоторые люди. No šejienes aizies kādi ļaudis. И ваша жизнь изменится. Un jūsu dzīve mainīsies. Вы повернётесь на 180 градусов. Jūs izmainīsieties par 180 градусiem. Saprotiet, kas tas ir? Покаяние. Jūs iziesiet grēku nožēlas procesu. Покаяние это когда ты шёл в одну сторону. Grēku nožēlas process ir tas, ka tu gāji uz vienu pusi. И там обрыв. Un tur ir И ты остановился. Un tu apstājies. И ты повернулся. Un tu apgriezies un ej atpakaļ. Для того, чтобы Бог тебя повёл его путём. Lai Dievs tevi vestu pa saviem ceļiem. Esi ar mani. Amen. Amen. Ибо будет время, третий стих, когда здравого учения принимать не будут, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху. Jo nāks laiks, kad viņi nepanesīs veselīgo mācību, bet uzkraus sev mācītājus pēc pašu iegribām, kā nu ausis niez. Чётко. Пастырей говорит на латышском будет выбирать себе. Мацитаюс izvēlēsies sev latviešu valodā. Я понимаю, видишь, так латыш. Es saprotu latviešu valodu. Пастырей будут себе выбирать. Мацитаюс sev izvēlēsies. Чтобы они им проповедовали о благодати. Lai viņu sludinātu par labvēlību. Благодать. Par labvēlību, žēlastību. Ты не можешь потерять спасение. Tu nevari pazaudēt glābšanu. Ты спасён всегда. Tu esi glābts uz visiem Потому laikiem. Что Иисус заплатил. Tāpēc, ka Jēzus ir за твои грехи, которые ты сделал. Par taviem grēkiem, ko tu esi jau izdarījis. Которые ты сделай, которые ты делаешь. Kurus tu dari. Которые ты сделаешь. Un kurus tu vēl darīsi. Но я нигде не нахожу в Писании. Bet es nekur neatrodu rakstos. Что когда мы верующие. Ka tad, kad mēs ticīgi. И не исповедуем грехи. Un nenožēlojam grēkus. Прощено. Нигде. Būs piedots nekur jaunajā derībā. Es to neatrodu. Biblija говорит, если ты согрешил, Bībele saka, ja tu esi grēkojis, то исповедуй свой грех. Tad nožēlo savu grēku. Нет, есть условия, братья. Ir noteikumi, brāļi. Если мы согрешили, ja mēs esam grēkojuši, есть условия покаяться. Noteikumi, знаю, почему я потом говорю, я вообще другое хотел говорить. Es nezinu, kāpēc es to sludinu, es gribēju kaut ko citu sludināt. Ir noteikumi. Быть прощённым. Būt Это покаяться. Būt saņemt grēku piedošanu, tas ir nožēlot grēkus. Ja tu nenožēlo grēkus, то прощение не действует. Tad nav piedošanas, tā nedarbojas. Которое уже дано Иисусом Христом через его крест. Dota caur Jēzu Kristu, caur krustu. Кстати, я хочу вам сказать одну вещь. Es gribu jums pateikt vienu lietu. Что в этом вопросе ничего не зависит от Бога. Ka šajā jautājumā nekas nav atkarīgs no Dieva. В этом вопросе всё зависит от нас. Šajā jautājumā viss ir atkarīgs no Или mums. Или мы пойдём ему навстречу. Vai arī mēs iesim viņam pretī. Или мы останемся закрытыми. Vai mēs paliksim aizvērti. И он говорит. Un viņš saka. Будут времена, когда не будут слушать и принимать. Būs laiki, kad nepieņems. Здравого учения. Un negribēs klausīties veselīgu mācību. Bet kas ir veselīga mācība? Во втором стихе говорится. Otrajā pantā ir teikts. Обличение. Обличение. Второй стих. Uzrādīs. Запрещать. Aizlieks. Увещевать. Paskubinās. Назидать. Назидать, переведи это. Paskubinās. И он говорит, Целос. И от истины отвратят слух и обратятся к басням. Un versīsies prom no patiesības un pievērsīsies visādām meliem, maldiem. Откройте Галатам первую главу. Atveriet Galatiešiem. Говорит,
maldiem vērsīsies. У наших мессианских братьев. Mūsu mesiāniskiem brāļiem. Есть свои басни. Ir savi maldi. Это законничество. Tas tā ir likuma burtkalpība. То есть они всячески пытаются спастись перед Богом через то, что они будут делать всё время. То, ko viņi dara visu laiku. У других citiem. У других свои басни. Citiem ir citi maldi. Что они ничего уже никому не должны. Ka viņi neko jau nevienam nav parādā vairs. Просто расслабься. Vienkārši atslābsti. И ты будешь течь. Un tu tecēsi. И всё будет хорошо. Un viss būs labi. Скорбей уже не будет. Ciešanas jau nebūs. Будет только великое будущее. Būs tikai varenā nākotne. Это ложь. Tie ir meli. И слушайте, что апостол Павел говорит. Un klausieties, ko apostols Pāvils par to saka. Galātam, 1. glavā. 1. nodaļa. 6. стих. 6. пант. Удивляюсь, что вы от призвавшего вас благодатью Христовою так скоро переходите к иному благовествованию. Es brīnos, ka jūs tik drīz novēršaties no tā, kas jūs aicinājis Kristus žēlastībā un piegriežaties citam evaņģēlijam. Которое, впрочем, не иное, только есть люди, смущающие вас и желающие превратить благовествование Христово. Un tomēr cita nav, ir tikai tādi, kas jūs sajauc un grib pārgrozīt Kristus evaņģēliju. Ну если бы даже мы или ангел с неба стал благовествовать вам не то, что мы благовествовали вам, да будет анафема. Bet ja arī mēs vai kāds cits eņģelis no debesīm jums sludinātu citu evaņģēliju nekā to, ko esam jums pasludinājuši, lāsts par to. И слушайте сюда. Un klausties. Можно я буду как дома со всеми? Drīkst es kā mājās ar visiem. Послушайте, он говорит, даже ангел с неба. Viņš saka pat eņģelis no debesīm. В другом месте, un viņš saka citā что vietā. Что даже сатана принимает вид ангела света. Сатанс пieņem gaismas eņģeļa veidu. И тем более его служителя un уже апостолы. Vēl jo vairāk viņa kalpi viltus apostuļi. И он говорит, я предупреждаю saka, вас. Es jūs brīdinu. Если лжеапостолы. Ir viltus apostuļi. Которые превращают истину Божию. Kuri pārvērš Dieva patiesību. Какую-то чушь. Kaut kādā niekā. Он говорит, смотрите. Viņš saka, skatieties. Может прийти проклятие, анафема это проклятие. Lāsts, tie ir lāsti. Он говорит, будьте осторожны. Esiet uzmanīgi. Потому что жить с Богом Tāpēc, это быть осторожным. Dzīvot ar Dievu, tas nozīmē būt uzmanīgam. Жить с Богом это быть внимательным. Dzīvot ar Dievu, tas nozīmē жить būt с Богом uzmanīgam. Это знать, где Бог, а где не Бог. Tas nozīmē saprast to, kur И это ir очень Dievs, важно в эти последние Dievs. Дни. Un tas ir ļoti svarīgi šajās Потому что Библия dienās, говорит, tāpēc, ka Bībele что saka, Антихрист, ka Antikrists, а его дух уже работает bet в мире. Viņa gars jau strādā я pasaulē. Я вам хочу сказать, часто в церквях es работает. Es jums gribu pateikt, ka pat bieži Антихрист. Я имею право это говорить, потому что я церковный очень человек. Es man ir tiesības par to runāt, tāpēc ka es esmu Я очень церковный человек, очень, ну draudzes очень cilvēks, ļoti ļoti tāds никуда. Liels draudzes cilvēks. Es bez я draudzes nekur. Я церковь только за много лет пропустил один раз в жизни. Es помню. Tikai vienu reizi dzīvē esmu izlaidis sapulci. И то просто я уже не мог прийти. Un vienkārši tā iemesla dēļ, ka es vienkārši nevarēju aiziet. Tāpēc es дух to varu Antikrista teikt. Уже действует Антихриста gars jau darbojas draudzēs. И этот дух, он даже Un šis избранных gars, попытается viņš обольстить. Viņš pat cenšas izredzētos pievilkt. И вы думаете, он придет с рогами и хвостом? Un jūs domājat, ka viņš atnāks ar ragiem un asti? Сатана есть лжец и отец лжи. Melis un melu И когда он говорит ложь, он говорит свое. Viņš saka melus, viņš runā знаете, savu. Ziniet, знаете, откуда это знаете? Ziniet, kā es когда он пришел к Еве, kad viņš atnāca pie Ievas, как этот змей, kā šī čūska, он ее усыпил. Viņš viņu iemidzināja. О, течет откровение. Так И когда, atklāsme. Знаете, что делает сатана? Un ziniet, ko dara сатана? Он всякой ложью, viņš visādiem meliem, через всякие лживые проповеди, caur visādiem melīgiem predikiem, верующих людей, ticīgos cilvēkus, чтобы они не бодрствовали, lai viņu nebūtu мудри, и чтобы не прилагали своих духовных усилий к своему спасению, garīgās pūles glābšanai. И это очень серьезно. Un tas ir ļoti svarīgi. И такие люди, Un tādi cilvēki, будучи обольщенными, es, в конце времен, они будут laikos, очень разочарованы. Viņi būs ļoti потому vīlušies, что вдруг может быть, tāpēc, ka varbūt pēkšņi, Иисус скажет, отойдите Jēzus от меня, я никогда не знал вас. No manis, es вы jūs со мной или нет? Pazinis. И когда Христос кому-то говорит, Un, я не знаю Kristus тебя, saka, это трагедия. Kādam, es tevi И поэтому церкви нужно проснуться сегодня для того, чтобы знать, Zinātu, что небезызвестны нам умыслы сатаны. Kad
Mums ir Сатана это противник. Mums ir jāzin. Сатана это тот, который противится истине. Сатанс ir tas, kurš pretojas patiesībai. И он будет делать всё. Un viņš darīs visu. Для того, чтобы обмануть верующего человека. Lai apmānītu ticīgo cilvēku. Поэтому нам нужно проснуться сегодня. Mums ir jāmostas šodien. Проснуться, покаяться. Развернуться на 180 градусов. И сказать: "Боже, прости меня!" Dievs piedod man. Я ошибался. Es kļūdījos. Вся моя теология. Visa mana teoloģija. Все моё мировоззрение. Viss mans pasaules un visa terpit krach. Терпит крах. Tas visas cieš krahu. Я хочу вернуться к началу. Es gribu atgriezties sākumā. Я понимаю, что это пустое обольщение. Es saprotu, ka tas ir tukšas runas. Я слышал много обещаний. Es esmu dzirdējis daudz solījumu. Но до сих пор не происходит. Bet līdz šim brīdim tas nenotiek. И у меня вопрос, почему? Un man ir jautājums, kāpēc? И нужно замолчать. Un ir vienkārši перед Бога. Jāpaliek klusu Dieva priekšā. И тогда вдруг. Un tad pēkšņi. Может быть. Varbūt. Бог начнёт говорить. Dievs sāks runāt. Но я уверен, что сегодня Бог говорит тебе через меня. Dievs šodien tev caur mani runā. Почему? Потому что Бог и мне сейчас Tāpēc, говорит. Dievs arī man tagad runā. Друзья, Draugi, нужно проснуться. Ir jāmostas. В 25 главе Матфея. Matei 25. Nodaļā. 5 мудрых и 5 неразумных. 5 gudrie un 5 negudrie. Они уснули. Viņi aizmiga. И сейчас и мудрые спят. Un tagad arī gudrie guļ. И неразумные спят. Un negudrie guļ. И это не воля Божья. Un tā nav Dieva griba. А вы знаете, как Un мудрые ziniet, спят? Kā gudrie guļ. Через обман. Caur meliem. Он говорит. Viņš saka. 9. Как прежде мы сказали, так и теперь еще говорю, кто благовествует вам не то, что вы приняли, да будет анафема. Kā jums jau agrāk esam sacījuši, tā arī tagad vēlreiz sakām, ja kāds jums sludina citu evaņģēliju nekā to, ko jūs esat saņēmuši, lāsts par to. Ja vam skaru, što oni priņeli? Es jums pateikšu, ko viņi pieņēma? A. Что спасение не зависит от наших дел. Ka glābšana nav atkarīga no mūsu darbiem. Потому что по благодати мы спасены. Tāpēc, ka pēc žēlastības mēs Но esam glābti, bet B. B, B. B. Это, у тебя две ноги есть? Tev ir divas kājas, tu staigā uz divām kājām. Ja? Да? Ты не можешь на одной ноге ходить. Tu nevar uz vienas kājas iet. Не сможешь долго ходить. Nu nevarēs ilgi iet. А спасение тебе дано бесплатно, потому что Христос заплатил великую цену. Glābšana tev ir dota bezmaksas, tāpēc, ka Jēzus ir samaksājis varenu cenu, bet B. Воля Божья она, чтобы мы освящались. Dieva griba ir tā, lai mēs kļūtu svēti. И тогда только ты можешь стать на две Un ноги на скалу, которая есть Иисус Христос. Tikai tad tu vari nostāties uz abām kājām uz tās klints, kas ir Jēzus Kristus, esat ar mani. И они вот это приняли. Un viņi to pieņēma. И это было очень важно. Un tas bija ļoti svarīgi. Но вы знаете, со стечением обстоятельств. Bet ziniet, visād apstākļu dēļ, tad viņi vienu kāju centās slaust. Что мы должны иметь спасение через дела. Mums, ziniet kā, mums ir jāiegūst glābšana caur darbiem. Потому что первое время это было так. Tāpēc, ka pirmajos laikos tas bija tā. Говорили, нужно обрезаться. Visādiem mēl apustuļiem viņiem vajag saņemt apgraizīšanu. Если вы не будете этого делать, то вы не спасетесь. Ja jūs neievērosiet Toru, tad jūs Потому nebūsiet что спасение дано Господа, Tāpēc, не по нашим заслугам и делам. Но сейчас ломают вторую ногу. Un tad salauž otru kāju. А святости вообще не проповедуется. Par svētumu vispār netiek sludināts. Кому нужна святость? Kam vispār vajadzīgs потому svētums? Потому что праведность. Tāpēc, ka taisnība. Она дана нам по благодати. Taisnošana mums tā ir а dota. А святость нужно достигать. Pēc žēlastības. Потому bet что svētums, святость тебя обязывает к чему-то. Tāpēc, ka svētums liek Ты берешь обязательство за свою жизнь. Tu uzņemies atbildību Ты принимаешь ответственность на себя. Tu pieņem atbildību uz То sevi. Есть, ты понимаешь, что Бог saproti, он поставил Dievs, определенные условия. Viņš ir nolic noteikumus. И давайте теперь пойдем к тому, что сказал Иисус Христос. Atgriezīsimies pie tā, ko teica Jēzus Kristus. Tāpēc, ka tas ir ļoti spēcīgi. 16. Глава Марка Матфея. Matei 16. Nodaļa. Matfeja 16. Глава. Matei 16. Nodaļa. Aleluja. Аллилуйя. 16 глава, 24 стих. Я говорю кому-то сегодня. Я хочу 16, увидеть честно только. Подними руку, если я говорю к тебе. Поцел руку, я и срунаю с тебя.
Хорошо, слава Богу. Labi, всем, paldies Dievam. Tagad, ну, многим говорю. Daudziem runāju. Тогда Иисус сказал ученикам своим, 24 стих, если кто хочет идти за мной, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мною. Tad Jēzus sacīja uz saviem mācekļiem, ja kas grib man sekot, tam būs sevi aizliegt, ņemt savu krustu un sekot man. Тогда Иисус сказал ученикам своим. Tad Jēzus teica saviem mācekļiem. Кто хочет быть учеником? Kurš grib būt par Jēzus mācekļiem? Он не сказал просто всем. Viņš neteica tā vienkārši visiem. Потому что все. Tāpēc, ka visi. Они не призваны к этому. Viņi nav aicināti. Много званых, мало избранных. Daudz izredzēto, maz aicināto. Это не я сказал, это Библия говорит. To ne, ja это es к большому сожалению saku, Божьему и нашему. Diemžēl, что мы верующие люди. Mūsu dēļ, tāpēc, ka mēs esam ticīgi cilvēki. Я хочу вам сказать. Es jums gribu pateikt. Как еврей. Kā ebrejs. Я понимаю моего Господа, еврея Иисуса Христа. Manu kungu, ebreju, как Jēzu иудей. Kristu, kā я jūds, понимаю моего Господа, иудея Иисуса Христа. Manu kungu, jūdu, Jēzu Kristu. Вы можете, понимаете, можете сразу не отвечать. Jūs var tūlīt Вы тоже духовные иудеи, евреи. Jūs taču arī esiet Посчитайте, сколько jūdi. Вам будет стоить это. Ну, pakalkulējiet, cik jums tas maksās. Это не стоит ваша это не только ваша десятина. Tas ne tikai tā ir jūsu desmitā tiesa. Это не только ваша молитва. Ne tikai jūsu lūkšana. Ваше служение, что-то сделать в церкви. Kalpošana, kaut ko darīt draudzē. Это не только пойти, я Некоторые люди так собой восхищаются. Цити цилвек себе та паукстин. Они кому-то попроповедовали, а если кого-то в церковь привели. Viņiem viņi kādam pasludinājuši un viņiem jau deguns vaisā. Но это больше un, всего этого. Un ja vēl kādus draudz atveduši, tad vispār, bet tas ir vairāk. Знаете, все это то, что я сказал до этого. Ziniet, tas viss, если приносит teicu, восхищение, это самоправедность называется. Ja tas viss paaugstina tevi, а сама, tad tā ir самоправедность это идолослужение, идолопоклонство. Ja tas viss Tā kā paaugstina tevi, tad И знаете, tā ir elku kalpība. Kad es trogu savu ūhu, значит, Kad es aizskaru savu здесь. Ausi, tas nozīmē, ka svētais gars ir šeit. И знаете, что Господь Ziniet, говорит? Ko tas kungs saka? Господь говорит, я не потерплю пред лицом моим идолов твоих. Tas kungs saka, es necietīšu nekādus elkus manā priekšā. И слушайте внимательно. Un klausieties uzmanīgi. Это стоит очень дорого. Tas maksā ļoti Поэтому dārgi. Прямо сейчас, Tāpēc, если ты, я тебя не буду осуждать, если ты не хочешь tagad, дальше слушать, лучше вставай и уходи. Ja tu negribi tālāk klausīties, piecelies un ejprom. Nekas, ka es tā pateicu. Нормально? Нормал. Не, если не хочешь, Nē. Серьезно, лучше иди. Ja tu tiešām, patiešām, ja tu хуже. Negribi klausīties, tad labāk сказки, ej, tāpēc, дальше, ka tālāk būs vēl sliktāk. Tā kā tā ты ir pasaka. Должен понять, что Христу Tu tev ir jāsaprot, ka Kristum vajag daudz vairāk. Ему нужна твоя жизнь. Viņam vajag tavu dzīvību. И он говорит, как это сделать, есть условия стать его учеником. Un ir noteikumi, kā kļūt он par говорит, viņa mācekli. Он говорит, отвергни себя. Atsakies no sevis. Он говорит, а что мы марионетки у Бога? А ko tad vai mēs kaut kāds marionetes esam Dievu priekšā? Bieži tā ir, kas mēs kādas lēles? Nē, Bog, он есть любовь. Nē, Dievs, tas ir mīlestība. Это люди, которые не готовы жертвовать собой. Tie ir tie cilvēki, kuri nav gatavi Nē, sevi nodot par upuri. Nē, mēs esam ēzeļi Dievu priekšā, uz kuriem viņš grib iejāt Jeruzālēmē. Es ar mani. Я бы рад был. Один раз Рошель, мой брат, Рошель, мой брат, no он встал вот так, под tā? Вдохновением Святого Духа, Svētā gara ietekmē. На руки на колени. Uz и начал ходить, говорит, Господи, я твой осел. Он сака стайгат по драудзу и teikt, Kungs, es esmu tavs ēzelis, izmanto mani. И одна была сестра с un другой церкви у нас. Un viena māsa bija tur mums, pie mums ienākus no citas draudzes, viņa bija šokā. Она ушла, и сколько потом разговоров Viņa я слышал. Aizgāja, un kādas runas es pēc Но я бы dzirdēju. Рад был бы быть ослом Bet Иисуса. Bet es būtu priecīgs būt par Jēzus ēzeli. Послушайте. Klausieties. Он говорит, мне нужен весь ты. Viņš saka, tu man viss esi vajadzīgs. Я хочу всего тебя. Es gribu visu tevi. А что ты мне дашь за это? А ko tu man dosi par to? Он говорит, не, еще не готов. Viņš saka, nē, nē, es vēl gatavs, ej prom. И он говорит, ищу у них человека. Un viņš saka, es meklēju cilvēku. Он подходит, говорит. Viņš pieiet, saka. Не знаю, готов ли этот, по-моему, да. Vai šis ir gatavs, laikam ir. А вот этот готов? Šitais ir gatavs. Умер уже. Номер jau. Умер для себя. Номери sev. Готов? Esi gatavs? А ты пойдёшь за нас? Tu sekosi mums?
Пойдёшь? Sekosi? До смерти. Līdz nāvei. И вот так Иисус ходит. Un tā Jēzus staigā. Ищет. Un meklē. Кто же пойдёт? Kurš sekos? Кого ему отправить? Kuru sūtīt? Кто же не будет искать своего? Kurš nemeklēs savu labumu? И Павел говорит о Тимофее. Un Pāvils saka Timotejam. Приобретённом духовном сыне. Ar iegūto garīgo dēlu. Потому что Тимофея бабка. Тимофей тевс. И Тимофея мама были верующие. Un māte bija ticīga. И Тимофей получил от них веру. Un Тимофейs no viņiem saņēma ticību. Apostol Pavel восхищался Тимофеем, потому что он его приобрёл как сына. Pāvils lepojās ar Timoteju, tāpēc ka viņš viņu ieguvotā kā dēlu. Все ищут своего. Tāpēc viņš teica, visi meklē savu labumu. А вот парняга ищет того, что Иисус. Meklē to, kas Jēzum nepieciešams. Esi ar mani. И он говорит: "Если я задержусь, апостол Павел. Ja es aizkavēšos, apostols Pāvils. Я хочу, чтобы ты знал, как поступать. Es zinu, lai tu zinātu, kā rīkoties. Церкви, в доме Бога живого. Dieva draudzē. Который есть столб и утверждение истины. Kurš ir patiesības stabs. Что мы проповедуем? Ko mēs sludinam? Столб и утверждение чего? Истины. Patiesības stabs. Но истина не популярна. Bet patiesība nav populāra. Потому что истина очень горячая. Patiesība viņa ir ļoti karsta. Потому что она это меч обоюдоострый. Tas ir apusē griezīgs žobens. Потому что это слово Божье, которое разрубает. Tas ir Dieva vārds, kurš cer. Потому что это отделяет дух. Tas atdara от души, garu от мозгов, no dvēseles, от тела, no smadzenēm, от плоти греховной. No grēcīgās miesas. Потому что это то, что ведёт тебя на крест. Tas, ka viņš tevi ved uz krusta. И поэтому это не популярно. Un tāpēc tas nav populāri. Ничего такого не говори в нашей церкви. Neko tādu nesludina tavā draudzē. Pastori, говори обо всём. Mācītāji runā par visu. Только не о грехе. Tikai par grēku nē. Обо всём. Par visu runā. Потому что если ты будешь говорить о грехе. Tāpēc, ka ja tu runās par grēku, viņi aizies. Да слава Богу. Jā, paldies Dievam. Если они не уйдут. Ja viņi neaizies. Те, кто надо, не придут. Tiem, kuriem vajag neatnāc. Agliģi, может быть, и они изменятся. Un skaties, varbūt pat viņi izmainīsies. Esi ar mani. И слушайте, что он говорит. Un klausties, ko viņš 25. Saka. 25. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, а кто потеряет душу свою ради меня, тот обретет ее. Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит, или какой выкуп даст человек за душу свою? Jo kas grib izglābt savu dzīvību, tas to zaudēs, un kas savu dzīvību zaudē manis dēļ, tas to mantos. Jo ko tas cilvēkam palīdz, ka tas iemanto visu pasauli, bet tam zūd dvēsele, jeb ko cilvēks var dot par savas dvēseles atpirkšanu. Слушайте, мир приобретаем, успех. Iegūstam нас мир, еще, кстати, панакумус. Нас еще по одному, я каюсь перед вами, я тоже такие проповеди говорил. Es nožāloju jūs priekšā, es arī runāju šādus prediķus. Надо все стереть. Vajag visu novākt tur. Я ж честный человек. Издзест, esmu godīgs cilvēks. Ну ничего, Бог меня помилует. Nekas, Dievs man apžēlos. Веру и славы в славу. No ticības ticībā, no slavas slavā, no atklāsmes atklāsmē. Мы сейчас проповедуем вам святое Евангелие. Mēs jums tagad sludinam svētu evaņģēliju. Это простая истина. Tā ir vienkārši patiesība. Мы вошли, не знаем, когда выйдем. Mēs esam iegājuši viņā, un nezinām, kad iziesim, bet ceram, ka neiziesim līdz Kristus atnākšanas dienai. И когда я проповедую такие вещи. Un kad es sludinu tādas lietas. Слушайте, я вам говорю. Klausieties, я знаю, что это ждёт меня. Es zinu, ka tas mani gaida. Потому что всё, что я проповедую под помазанием. Viss tas, ko es sludinu zem svaidījuma, vai es 100% tam cauri, vai eju cauri, vai 100% iešu tam cauri. Но я уважаю то, что я проповедую. Bet es cienu to, ko es sludinu, kam es esmu gājis cauri. И много вещей от того, что я говорю, я прошёл. Un daudz lieta no tā, ko es sludinu, es esmu tam gājis cauri. Если ты не сомневался ещё во Христе, как ja Господи, то ты ещё вообще ничего не понял. Jēzū kā tai kungā, tad tu vēl neko neesi сапратис. Если у тебя к Богу не было много вопросов, ja tev vēl Dievam nav вообще ещё ничего не понял. Jautājums, если ты не был честным с Богом, ja tu vēl neesi bijis godīgs ar Dievu, un neesi saucis uz viņu, un debesis ir lūkējušas, bet tava sirds ir kliegusi, то ты ещё вообще никуда не пришёл. Tu vispār nekur neesi vēl atnācis. Если ещё ты не чувствовал железные небеса. Ja tu vēl neesi izjutis tādas dzelžainas debesis. Я хочу сказать, даже когда небо молчит, оно говорит. Pat tad, kad debesis klusē, tās runā. Нам просто надо замолчать. Mums vienkārši ir jāpaliek klusu, jāizveras. Можно я так сказать? Drīkst es tā teikšu? Простите меня. Piedodiet mani. Поэтому так говорю. Es runāju tā, tāpēc, ka esmu taisnīgs. Ir jāizveras. Слушайте, мы приобретаем мир, успех. Mēs iegūstam mieru, panākumus.
Мир приобретаем успех. Mieru, panākumus iegūstam. Успех это много денег. Panākumi, tas ir daudz naudas. Это всё. Tas ir viss, Я не против, чтобы у тебя было много. Man nav nekas pretī, lai tev būtu daudz, tikai neaizmirst ar mani padalīties. Но я говорю немного о другом. Bet es runāju par kaut ko citu. 1 Jāņa. 2. Glava. 1 Jāņa 2. Glava. 1. Jāņa 2. Nodaļa. С 15 стиха. 15 стих. 1 Иоанна, 2 глава, 15 стих. Да? 1 Иоанна, 2 нодель, 15 панц. Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчи. Не милиет пасаул, нец тот, кас ир пасауле. Я кац мил пасаул, тад виня нау тэва милостибас. Я столько лет читал это слово. Es tik daudz gadu lasīju šo недавно с Олегом говорил. Un nesen ar Oļegu runāju. С пастором. Он говорит, обрати внимание, в них нет любви отчи. Un viņš saka, viņiem nav ievēro, viņiem nav tēva mīlestības. Es saņēmu šoku terapiju. Нет любви отчи. Nav тэва милостибас. Сейчас можно это, ну, сейчас можно как бы Tagad to развернуть var этот стих. Izvērst šo pantu, bet es negribu to darīt. Если нет в любви отчи в тебе. Ja nav tevī тэва милостибас. То туда ты не попадёшь это 100%. Tad tu netiksi tur. Потому что чтобы туда попасть, Tāpēc, должна любовь отчи быть внутри. Tiktu tur тэва милостибас ir jābūt iekšā. Tā ir nopietna lieta. Не любите мира, не того, что в мире. Nemīliet pasauli, nec to, kas tajā. Кто любит мир, в том нет любви. Ja kāds mīl pasauli, tad viņā nav tēva mīlestības. Кто любит мир больше, чем Бога? Visi, kas mīl pasauli vairāk kā Dievu. Кто любит жену больше, чем Бога? Kurš mīl sievu vairāk kā Dievu, vīru vairāk kā Dievu. У некоторых людей дети идолы. Dažiem ir bērni kā elki. О, я серьёзно говорю. Es nopietni saku. Дети, я смотрю на наши семьи. Es skatos uz mūsu ģimenēm. Я всегда удивлялся своей жене. Es vienmēr esmu bijis pārsteigts par savu sievu. Ребёнок заболел. Es kaut ko uztraucos, bērns ir saslimis, sieva saka, viss būs labi, necepies, viss būs labi, viņai tāds raksturs. Но мне это нравится сейчас. Bet man tas patīk. Я не говорю, что нам надо не заниматься детьми. Es saku, nesaku to, ka mums nav jānodarbojas ar bērniem, mužiem, ženami. Vīriem nav ar sievām jānodarbojas. Я говорю, что живут у нас дома. Es par to nerunāju, bet ir reāli. Они страдают от этого не меньше, чем мы. Dzīvo mūsu mājās. Vai viņi cieš no tā ne mazāk. Если мы любим кого-то больше, чем Бога, ja mēs mīlam а kādu vairāk Я у него спрашиваю. Dievu, bet mēs mīlam. Если будет убивать нас, ты готов? Es saku viņam, ja mūs nogalinās, vai tu esi gatavs evaņģēliju dēļ mirt? Viņš saka, jā, bet kaut tikai bērnus neaiztiktu. Видите, мы ещё не готовы. Saprotiet, redziet, mēs neesam vēl Потому, gatavi. Нас ещё держат. Tāpēc, ka mūs vēl слушайте, я хочу, чтобы поняли. Un es gribu, lai jūs saprastu. Это чувство нам дал Бог детям. Šīs jūtas attiecībā uz bērniem mums ir devis Dievs, bet tad, kad Бог mēs хочет, noticējām, Dievs vēlas, lai mēs nonākam tādā stadijā, ka mēs varam savus bērnus atdot viņam. Я сейчас об этом скажу вам un серьёзную par вещь. To pateikšu сейчас jums нопietну лету. Tagad te tādas lietas сāksies. Сейчас здесь такое начнётся. Te tāds lietas notiks. Послушайте. Klausieties. У нас много идолов. Mums ir daudz elku. Слишком много нас. Pārāk daudz ir У mūsu. У нас много популярного учения. Mums ir daudz populāru mācību. У нас слишком много мне, моё, себе Mums и так ir далее. Daudz man, mans un tā tālāk. Моё призвание, mans aicinājums, моё служение, mana kalpošana, моё помазание, mans svaidījums, мои деньги, mani, мои mana дети, nauda, mani моя bērni, семья, mana ģimene, моя работа, mans моя церковь, mana draudze, моя, mans, моя, mans, моё, mans, моя, mans, моё. Mans. И Бог говорит, да, твоё. Un Dievs saka, jā, tavs. Ну, сам разбирайся со своим. Pats tad arī tiec ar to visu galā. И Бог хочет привести нас к пониманию, когда Dievs все, что у нас есть, это Его. Тādā saprašanā, lai мы saprastu visu то, что пieder его. Mums, ka tas viss ir Viņa. И жизнь, которой мы написано, что Un мы уже не принадлежим ir себе. Rakstīts, ka mēs nepiederam Потому что sev. Не золотом и серебром искупленным Tāpēc, и от суетной жизни, переданной нам отцами нашими, а драгоценной кровью esam mantojuši no tēviem, Господа bet Иисуса, агам собожьего. И Он говорит дальше. Un viņš saka tālāk. Ибо все, что в мире похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего.
И мир проходит и похоть его, а исполняющий волю Божью пребывает вовек. Jo viss, kas ir pasaulē, miesas kārība, acu kārība un dzīves lepnība, tas nav no tēva, bet ir no pasaules. Pasaule iznīkst un viņa kārība, bet kas dara Dieva prātu, paliek mūžīgi. Исполняющий волю Божью. Kas izdara Dieva prātu. Ты должен понять. Tev ir jāsaprot. Единственное, в чём ты должен искать успеха. Vienīgais, kur tev ir jāmeklē panākumi, это в том, чтобы исполнить всю волю Божью для своей жизни. Gribu savā dzīvē. И может быть. Un varbūt. Может быть. Varbūt. Может быть. Varbūt. Ты не будешь здоровым. Tu nebūsi vesels. Ты не получишь исцеление. Tu nesaņemsi dziedināšanu. Jākab хромал на одну ногу. Jākabs kliboja ar vienu kāju. И это не задержало его от того, чтобы стать сильным мужем Божьим. Tas neatturēja viņu no tā, lai kļūtu par varenu Dievu kalpu, vīru. Божьим князем написано. Par Dieva ķēniņu ir rakstīts. Dieva ķēniņš viņš kļuva. Apostol Pāvils plohi vidil. Apostols Pāvils slikti redzēja. Я знаю, что сегодня популярные es šodien zinu, kad ir populārie sludinātāji saka, ka viņš labi redzēja, tas ir kaut kas cits. Viņam bija vājums. Три раза молился, Господь говорит, нет, достаточно с тебя благодати. Trīs reizes viņš lūdza Dievu, потому что в немощи ты силен. Bet Dievs teica, nepietiek, tāpēc, ka savā vājumā tu esi stiprs. В холоде, в постах, в бдениях, в молитвах. Gavēņos, lūkšanās, augstumā, badā. Среди лжебратьев. Starp viltus brāļiem. В лесу со зверьми боролся. Mežā ar zvēriem cīnījās. Пучине морской был. Jūras dibenā bija. Настолько избивали его, что он был мёртвый. Tik ilgi viņu sita, ka viņš bija beigts. И он говорит. Un viņš saka. Но благодарение Богу. Bet visa pateicība Dievam. Который всегда. Kurš vienmēr. Дает нам торжествовать во Христе Иисусе. Dod mums uzvaru Jēzū Kristu. И благоухание о себе. Un labais par mums. Распространяет нами, даже такими. Pat nāk no mums šī labā smarža, pat esot klibam. Самый главный успех. Pats galvenais panākums. Это насколько ты сможешь умереть. Tas ir, cik tu daudz varēsi nomirt sev. Чтобы он мог употребить и использовать lai тебя. Viņš varētu tevi lietot un izmantot. Чтобы он мог вести тебя. Lai viņš tevi varētu vest. Чтобы он мог не просто тебя благословить. Lai viņš varētu ne tikai vienkārši tevi svētīt, bet сделать благословение для народа. Iztaisīt no tevis svētības tautām. Насколько ты готов сегодня. Cik daudz tu esi šodien. Отдать свою жизнь ему. Spējīgs atdot savu dzīvi viņam. Вы знаете, Авраам. Ziniet, Ābrams. Он стал благословением для народа. Viņš kļuva par svētību tautām. Вы сейчас о чём-то молитесь? Jūs tagad par kaut ko lūdzat. Вы можете это получить? Jūs to varat saņemt. Потому что Бог верит. Tāpēc, ka Dievs ir uzticams. Но вы не знаете, что может Bet быть потом. Bet jūs neziniet, kas var notikt pēc tam. Авраам молил Бога. Ābrams lūdza Dievu сыне. Par dēlu. И даже он настолько искусился, что у него родился Исмаил. Viņš tik tālu bija aizlūdzies, ka viņam Izmaels piedzima. Un Dievs saka, arī viņu es svētīšu, bet tas nav viņš. У нас много Исмаилов. Mums ir daudz Izmaela. Бог и это благословляет. Dievs arī to svēt. Но он говорит, это не это. Bet viņš saka, tas и nav поэтому tas. Мы от Исмаилов не можем видеть удовольствие. Ну, Un не тāpēc его, no Izmaela мы nevaram ieiet garīgajā apmierinājumā. Esat ar mani. И слушайте, что происходит. Un klausieties, kas notiek. Рождается у него Исаак. Piedzimst Izaks. И он прилипляется к нему сердцем своим. Un viņš pielīp viņam ar savu sirdi. И забывает того, кто дал Исаака. Un aizmirst to, kas deva Izaku. И один день. Un vienu dienu. Вдруг. Pēkšņi. Вдруг. Pēkšņi. Бог говорит. Dievs saka. Исаака отдай. Atdod Izaku. И он говорит, не просто его отдай. Un viņš saka, tā, ne vienkārši atdod, bet atnes viņu un nokauj par upuri. Вы знаете, кто в жертву приносил в то время? Ziniet, kas pienes upuri tajā laikā? Pasaule. Язычники приносили в жертву. Pasaule pienesa upuri. Никуда не торопитесь, я еще не закончил. Сейчас еще Олег начнет служить. Tūlīt vēl Oļegs sāk sludināt. Это будет Tas vispār būs. Хана visai miesai. О. Я его сам боюсь иногда. Es pats no viņa baidos dažreiz. Когда потом мы дома, я, конечно, Bet не tad, боюсь. Bet tad, kad es esmu mājās, tad jau es nebaidos no viņa vairāk. Никуда не торопи. Если вы уже остались до этого момента, ja jau jūs tik ilgi esat palikuši, потерпите jums ir bišķiņ jāpaciešas. Dождитесь до конца. Sagaidiet līdz beigām.
Может быть, Бог вас исцелит сегодня. Varbūt Dievs jūs dziedina šodien. Varbūt. Потому что я не Бог. Tāpēc, ka es neesmu Dievs. Я не великий маг. Un es neesmu varenais maks. Я просто маленький орен. Es esmu vienkārši maziņš orens. Маленький слуга. Maziņš kalps. Раб. Vergs. Ничего не стоящий. Kurš nav vērts. Ничего не значащий. Neko nenozīmīgs. Поэтому я не знаю, что Бог будет делать. Tāpēc es nezinu, ko Dievs может, darīs. Может, у тебя рак. Varbūt tev ir vēzis. Может, Бог тебя сегодня исцелит. Un varbūt Dievs tev šodien dziedinās. Я даже не буду удивлен, потому что Бог делает, что Он хочет, tāpēc, и когда Он хочет, то, и где Он хочет. Grib, un kad viņš grib, un kur viņš и ни у кого не спрашивает. Un viņš nepras nevienu. Аллилуйя, слава Ему за это. Paldies viņam а если бы Он у нас спрашивал, bet, ja viņš mums prasītu, я не знаю, как вы, я бы сказал Ему, nezinu, этого исцели, jūs, teiktu, этого не надо. Es teiktu viņam šito dziedinu, этого потом. А шито не вайяк, шито бишь вайлакас пар мани. А меня всегда исцеляй. Bet mani vienmēr dziedini. Авраам. Абрамс. Был в шоке, когда услышал эти слова. Viņš izdzirdēja šos vārdus. Как это? Kā? Я служу живому Богу. Es kalpoju dzīvam Dievam. Это язычники приносят своих детей в жертву. Taču pasaulīgie ļaudis pienes savus bērnus par upuri. Kas man to teica? Представляете? Stādieties priekšā. Все, во что он верил, kam viņš ticēja, в один момент чуть не рухнуло. Vienā momentā gandrīz vai pilnībā nesabruka. Слава Богу за Божью милость. Paldies Dievam par Dieva žēlastību. Утром он встал. No rīta viņš piecēlās. Написано, вы знаете, что ночью он не спал. Ir rakstīts, ziniet, ka viņš naktī negulēja. И вы знаете, что у него желудок потом утром, наверное, очень болел. Ziniet, viņam droši vien no rīta kuņas ļoti sāpēja. Вы знаете, за одну ночь он, наверное, постарел еще на много лет. Viņš noteikti par vienu потому, nakti он vēl прошел стресс. Tāpēc, ka viņš gāja cauri ļoti lielam он серьезный стресс прошел. Nopietnu stresu viņš pārdzīvoja. Он утром встал. Viņš no rīta я не piecēlās. Думаю, что человек, когда domāju, ему Бог говорит, cilvēks var tā отдай vienkārši своего сына, ну вот если kad тебе Dievs Бог сказал saka, бы, kādam cilvēkam atdot savu dēlu, vai tu varētu naktī mierīgi pagulēt. Я сегодня своего сына увидел, мне жена фотографию es отправила. Šodien, я хочу его обнять, хочу с ним поиграться, когда мой сын болел серьёзной болезнью, Бог его исцелил. Dievs второй viņu мой сын. Ziedināt. Он один из любимчиков моих. Viņš ir otrais dēls, viņš ir viens он, no maniem mīļākajiem. Vienmēr man vecākā meita saka, ka viņam visu var, tu viņu ļoti mīli. Bet tas nav tā. Viņai tā liek. Es mīlu visus, bet saprotiet, par ko es runāju. Kad viņš slimoja, mani tas burtiski plēsa. Man bija tik grūti. Я потихонечку плакал, когда меня никто не видел. Раудай, когда меня не видел. Не потому, что я великий проповедник. Tāpēc, ka es esmu varens sludinātājs. А потому, что я уже думал, что будет с ним через 20 tāpēc, лет. Tāpēc, ka es domāju, kas, потому, kas что это была серьезная viņu болезнь. Я даже не могу gadiem, сказать, tāpēc, что это tā за болезнь. Ļoti nopietna slimība, es par to nevaru pateikt. Но Бог его исцелил, слава Bet Dievs viņu dziedināja. Слава и слушайте внимательно. Un klausieties Avrāma rvalo всего. Абраму плеса пушу. Но он должен был это сделать. Bet viņam tas bija jāizdara. И он пошел с ним. Un viņš gāja ar viņu. И уже он его связал. Un viņš jau viņu sasēja. И уже положил. Un и уже дрова приготовил. Un sagatavoja malku. И уже он поднял свою руку. Un pacēla jau savu roku. И вдруг. Un пекшни. Ангел говорит, остановись. Энгелес сака, апстайся. Теперь я знаю, что боишься Tagad es zinu, ka ты меня. Tu bīsties manis. Я вам скажу, что потеряла церковь. Es jums pateikšu, ko pazaudējuši draudze. Церковь потеряла страх Draudze ir Господи. Pazaudējusi tā kunga bijību. И в Танахе, и в Новом Завете. Un Tora, un jaunajā три darībā. Раза повторяется. Trīs reizes tiek atkārtots. Свят. Svēts. Свят. Svēts. Свят. Svēts. Господь Саваоф. Tas kungs Cebots. Все остальное свет, Vispārējais любовь, gaisma, милость, благодать, labdarība, верность, гнев Божий. Dieva все остальное dusmas. Прилагается Vispārējais к тому, что он свят. Tam, он говорит, свят я, будьте святы. Es esmu svēts, esiet jūs Если что-то в Библии повторяется ja два раза, Bībelē atkārtojas divreiz, то нужно обратить на tad это внимание. Ir jāvērš uz to uzmanība. Они пели песнь Моисея Viņi dziedāja Mozus и песнь Агнца. Un tā Jēra dziesmas. Свят Svēts, Господь Саваоф. Tas kungs Cebots. Вы со мной. Esat ar mani.
Свят, Свят Господь, Кунгс, Саваоф. И то, что нужно вернуть нам, tas, нам, никому-то, jāatgriež, это страх Божий, не jau kādam citam, это трепет перед Богом, это почитание priekšā. Его больше, чем себя или tas кого-либо не было. Viņu vairāk par sevi vai и мне не важно, ты работаешь уборщицей, svarīgi, vai tu strādā par apkopēji, или ты работаешь в мэрии города, vai tu strādā или ты депутат, или ты пастор, или ты проповедник, или ты бизнес. Бизнесмен или бизнесвумен, или бизнес-сjevieta, что тебя отличает kas от этого мира, atšķir no šīs так это святость и страх Божий, потому что в мире этого нет, потому что мир это попирает, вы со мной, Амен. Сегодня мы будем молиться, поиграйте нам что-то на гитаре, а, брат, поиграй, пастор, пожалуйста. Paspēlēj, мы сейчас будем служить вам Mēs в духе. Jums garām. В духе. В духе. Он еще и играет. Viņš spēlē arī. Я не знаю, кому говорил Господь, es nezinu, но мне он говорил. Uz ko es runāju, bet viņš uz mani ir runājis. Аллилуйя. Аллилуйя. Приходит к Иисусу один паренек Отнак pie Jēzus и говорит, благой учитель. Labais mācītāji. Иисус говорит, классно начал. Jēzus saka, labi, что ты меня называешь благим? Ko Никто не сауц благ, par как labu. Только Бог. Labs, kā tikai Он Dievs. Говорит, хорошо начал. Viņš saka, labi, sāki. Послушайте, Klausaties. Это правильно, мы все так начинаем. Un tas ir pareizi, mēs visi tā sākam. Спасение получаем по благодати. Он говорит, хорошо начал, по благодати спасение. Viņš что мне сделать, чтобы наследовать sāki. Жизнь вечную? Ko он говорит, первое, ты начал хорошо. Jautā, lai спасение по благодати. Второе, мораль. Давай проверим твою мораль. Заповеди исполняешь. Tavu morāli. Tu izpildi baušļus. Ой, сколько я слушаю сегодня проповеди. Простите, я, наверное, тоже в этом был замешан. Что заповеди не нужны bija tajā, уже. Varbūt, iesaistīts. Kad baušļi jau nav vajadzīgi. Мы же в новом завете. Mēs dzīvojam jaunā derībā. Чушь, ложь. Мели. Он говорит, я с детства своего, Viņš с юности saka, своей все заповеди эти. Jaunības, и он не врал, gadiem, он не врал, baušļus, он не врал, пастора, он говорил искренне, mācītāji. Честно. Viņš runāja atklāti. Он говорит, хорошо. Viņš teica, labi. Понимаете, мы по благодати спасены, Saprotiet, начинаем pēc исполнять его заповеди, жить un чистой моралью Божией. Viņa baušļus, он говорит, теперь нужно еще. Un viņš saka, tev vēl kaut ko вайд. Нужна смерть теперь. Tev vajag nāvi. Он говорит, теперь иди, продай saka, все, что имеешь. Un pārdod visu, kas tev pieder. Раздай нищим. Издали набагим. То есть, кто это такие? Kas tie tādi? Тем, от которых ничего не ожидаешь взамен. Tiem, no kuriem tu neko negaidi atpakaļ. Tāpēc, ka через nabagiem два дня уже ничего нет. Un pēc diviem dienām viņam vairāk nekā nav. Jūs esat ar mani. Он говорит, а потом. Un viņš saka, un pēc tam atnāc. Иди со мной. Un sako man. Вот Иисус простой. Nu, Jēzus gan bija vienkārši. И написано на иврите. Un ivritā ir rakstīts. На оригинально написано, что лицо его упало. Ir rakstīts, ka viņa ģīmis nokrita. Viņš palika bals. Потому что он был богатым. К чему это говорится? Viņš bija bagāts. Kas to? Он надеялся на себя. Kāpēc es runāju uz mums? Он надеялся на покровителя. Он надеялся на свое богатство. Uz savu bagātību. Понимаете, да? Saprotiet? А Иисус полюбил его. Bet Jēzus iemīlēja viņu, ir rakstīts. Но он так и не сделал это. Bet viņš tā arī neizdarīja viņu. Я слышал многие проповеди, что он на заповедях остановился. Dzirdējis daudz sprediķis, ka viņš apstājās uz baušļiem. Это о нас говорится. Nē, tas runā par mums. Придет момент истины в нашу жизнь. Pienāks patiesības moments mūsu dzīvē, kad Dievs pateiks. Сдохни. Nosprāksti. Mirsti. Умри. Мирсти. Умри. Мирсти. И там тебе придется выбирать. Un tur tev būs jāizvēlas. Или ты продолжишь жить. Vai nu tu turpinās dzīvot. И будешь пользоваться чем-то. Un kaut ko даже под помазанием будешь лietosi, pat zem svaidījum, lietos pat svaidījum. Или ты умрёшь. Vai arī tu mirsi. Ян вот такого Христа встретил. Jānis satika tādu Jēzu. Он когда его увидел, kad viņš ieraudzīja viņu, ему не нужно было долго думать. Viņam nebija daudz jādomā. Он пал, как viņš мёртвый. Nokrita kā miris, tā ir rakstīts.
И Христос положил на него руку. Un Kristus uzlika viņam roku. И говорит: "Не бойся". Un teica: "Nebaidies". Я хочу вам сказать, вот что потеряла церковь. Лук, ko ir pazaudējusi draudze Dieva priekšā, kad viņš viņu ieraudzīja. Dieva bijība nāca pār Jāni. Он пал как мёртв. Un viņš nokrita kā bēgs. Знаете, что произошло? Un ziniet, kas notika? Иисус поднял его. Jēzus viņu piecēla, augšām cēla. Кто хочет жить, умри. Kurš grib dzīvot, mirsti. Умри для себя. Mirsti sev. На Филиппинах был парень. Филиппинас бей как. Который пять раз себя забивал ко Христу. Kurš piecas reizes sev piemeklot pie krusta. Pavel, Vai tad to Pāvils bija domājis sist sev krustā? Nē. Сораспяться Христу это умирать для себя. Сесть цеви креста это означает. Я не говорю, что у тебя sev. Сегодня прям es все nesak, получится. Tev šodien viss izdosies. Может быть, ты сидишь и злишься Varbūt на меня. Varbūt tu sēdi un esi dusmīgs uz mani. Это хорошо, я Tas так ir labi. Значит, я наконец-таки сделал Tā, то, что Бог es esmu beidzot izdarījis to, ko Dievs grib. Но Bet... не пренебрегай словом Господа Иисуса Христа. Bet nenoniecini Dieva vārdu. Аллилуйя. Слава тебе, Господь. Слава Tev, Kungs. Буду молиться за вас. Лукшу par jums. У меня здесь есть платок одного человека, у которого Man šeit ir 100,000 человек. Лакатиньш no viena mācītāja, kuram ir 100,000 cilvēku draudzē. Я когда-то Un viņš lūdza par šo lakatiņu. Un es reiz lūdzu ar šo lakatiņu. Es daudz brīnumu esmu redzējis, bet viens no brīnumiem sievietei bija audzējis. И кровотечение. Un tecēja asinis. И она не смогла прийти в церковь. Un viņa nevarēja atnākt uz draudzi. И врачи искали у тебя опухоль. Un ārsti viņai teica, это tevi raudzējis. Шабат, пятница, вечер. Un tas bija šabats, piekdienas vakars. Un viņa sēdēja asinīs mājās, piedodiet. И когда кто-то остается дома, я обязательно Un как пастор после kad служения kāds paliek еду. Mājās, es vienmēr kā mācītājs pēc dievkalpojuma braucu pie tiem. Я им звоню, и, protams, ja viņi atļauj, es viņiem zvanu, un ja viņi atļauj, tad es braucu. Un tas kungs man teica, uzliec uz viņu šo lakatu un lūdzu par viņu. Я за неё помолился. Es lūdzu и par viņu. Как только я переступил порог её дома вышел. Un kā tikai es izgāju pār viņas mājas, и говорит, кровотечение остановилось. Viņa man tūlīt pat zvanīja un teica, asiņošana apstājās. И в воскресенье никакого опухоли un не было. Un svētdienā jau nebija vairāk nekādi audzēji, viņai veica ultrasonografiju. Слава Jēzum. Я ещё видел много чудес. Es vēl esmu redzējis daudz Сегодня brīnu. Сегодня будем молиться Šodien с этим mēs lūksim ar šo lakatu. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Давайте сейчас встанем и закроем Tagad свои глаза. Tagad piecelsimies, aizvērsim savas acis. И будем поклоняться. Закройте свои глаза. Un pielūksim. Закройте свои глаза и ожидайте чуда от Бога. Я буду неправ сегодня, если не буду молиться за ваше исцеление, за благодать Господа. Но также я буду молиться о том, чтобы Бог помог нам умереть для себя. Es lūkšu par dziedināšanu, bet es lūkšu arī par to, lai Dievs конечно, palīdz буду молиться за благословение. Es lūkšu par svētību. Просто принимайте в духе. Vienkārši pieņemiet garā. Отец, во имя Иисуса Христа. Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Мы соединяемся с твоими ангелами, архангелами, шестикрылыми серафимами, херувимами, огненными духами, служебными духами. Mēs savienojamies ar visu to, kas garā, kas pielūdz tevi, visi ķērobi un eņģeļi. Un visi... И мы поклоняемся тебе в духе и в истине. Un mēs pielūdzam tevi garā un patiesībā. Отец, я говорил твое слово. Tevs, es saku tavu vārdu. И сегодня почти Un šodien pagodini mani. И почти нас всех. Pagodini visus mūs. Мы соединяемся с верой. Mēs savienojamies ar šo ticību. Каждого из нас. Katru no mums. И мы соединяемся с
силой Святого Духа. Мы совенуемся с Святой Гора спеку. Огонь Святого Духа. Лай Святая Гора угу. Сойдёт на каждого из нас. Пар катрном номом с пона. Огонь Святого Духа. Лай Святая Гора угу. Сойдёт и сожжёт всё, что не от тебя. Лай нонак он садит за виски с огонь Святого Духа. Лай Святая Гора угу. Сожжёт все твердыни. Visus cietokšņus sadedzinu. Satanīnskai apalšēnie. Satana apmānu. Bože, pamagi nam umirēt dļa sebjā. Kungs palīdz mums nomirt priekš tevi. Lai mēs žīt dļa tībjā. Lai mēs varētu dzīvot priekš tevi. Bože, izcilī svoj narod. Dziedini savu tautu. At vsākavā apalšēnie. No visādām. Izcilī svoj narod. Dziedini savu tautu. At vsākavā nivērijā. No visas neticības. Izcilī svoj narod. Dziedini savu tautu. At vsākai lži. No visiem meliem. Gospods. Kungs. Satvari čudesa i znamenia. Dari zīmes un brīnumus. Būs angeli tvoji. Lai tavi eņģeli. Būdut visvamaštini. Ir atbrīvoti. Visdē zdēs. Visā šajā vietā. Hristos hadī sredi nas. Kristu, staigā vīt mūsu vidu. Lai tavi brīnumi. Čudesa. Brīnumi. Čudesa. Brīnumi. Čudesa. Brīnumi. Čudesa. Brīnumi. Čudesa. Brīnumi. Čudesa iz namēņa praizhoja. Zīmes un brīnumi, lai notiek. Būs slipīji vidjāt. Lai aklē redz. Būs glūhīji slišāt. Lai kurlē dzird. Būs hramīji hodjāt. Lai klibie staigā. Būs sīčās invalīdi, Gospodz. Lai tagad invalīdi, kungs. Dziedinās. Spīd, rāk, neizlečīvīji palēsni. Uhadīti proč. Imenim Isusa Hrista. Jēzus Kristus vārdā. Priamo sīčās. Tieši tagad. Ja molюсь за чудеса. Es lūdzu par brīnumiem. Priamo sīčās. Tieši tagad. Ja molюсь за огонь Святого Духа. Es lūdzu par Svētā Gara ugunī. Priamo sīčās. Tieši tagad. Ja molюсь за избавление от бесов. Es lūdzu par atbrīvošanu no jauniem gariem. Ja zapriešaju всякой демонической силе. Katram demonam spēkam. Imenim Isusa Hrista. Jēzus Kristus vārdā. Ты нечистый дух и демон. Nešķīstējis gars un demons imenim atstāj. Susa. Jēzus vārdā. Imenim Isusa Hrista. Jēzus Kristus vārdā. Принимайте, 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 принимайте. Огонь, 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 Дух чудес и знамений во имя Иисуса. Зими он бриному гад. Наполни ее во имя Иисуса. Есть свада. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Огонь Святого Духа. Svētā Gara uguns. Uguns. Огонь. Uguns. Огонь. Uguns. Огонь. Uguns. Riba ba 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 ba. Не бойтесь. Не бойтесь. Не бойтесь. Riba ba ba so pretende le riboto robo se teribanda raba ba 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 dia. Riba ba bando ridamaso prende rebediando. Rebedimbre se te manama ma ho укрепи свой разум словом моим говорит Господь ты утвердись на скале моей ибо я иду esi stiprs uz manas klints jo es nāku shirabambro lomo se te teriando lo robo simbre Господь говорит, я видел и противоречие, но я видел твое смирение, сын.
И я иду для того, чтобы благословить тебя. Я иду для того, чтобы усмотреть все, о чем ты молился, говорит Господь. Но будет еще много смерти для себя и будет много жизни для меня. Я видел, говорит Господь, и поэтому я изливаю мой огонь. Это не твой огонь, это не твое, говорит Господь. Это не то, что ты достиг, это то, что я тебе дал, поэтому никогда не хвались. Ибо все, что ты сделаешь, это я сделаю через тебя. То, что тебе нужно делать, это только умирать предо мной, для того, чтобы ты жил во мне. Я видел, говорит Господь. Прендо. У кого-то есть проблемы с раком? Вы когда уберите кафедру, пожалуйста. Уберите кафедру быстрее. Кафедру уберите быстрее. У кого-то, если есть проблема с опухолью или раком, только если у тебя есть это, приди сюда, я хочу молиться за тебя priekšā, сейчас. Очень важно это, потому что Бог хочет исцелить сегодня. Dievs grib очень важно, сегодня. Бог хочет исцелить. Dievs grib dziedināt. Встаньте передо мной, вот так, да. Ставит, если здесь есть еще такие люди, вы шейт, вел тогда, человек. Риба-ба-ба-ба-сан. У кого есть опухоль или у кого есть рак, если здесь есть такие люди, не стесняйтесь, придите сюда, если у вас есть опухоль. Не каутрейтесь, Бог хочет исцелить вас Dievs сегодня. Бог хочет, и когда я говорю такие вещи, я знаю, что я говорю. Риба-ба-бандо, руболомосе, тирианда, ларабосо, брендес. Если у вас есть проблема с опухолью или с раком, ja приходите проблемы, сюда, приходите сюда. Да. Идите сюда. Нацет сюда, блока. Не бойтесь. Не бойтесь. Станьте здесь. Если, станьте ко мне. Ar mani, ar seju, pret mani. Если здесь есть еще такие люди, приди, тебе нужно сегодня получить свое исцеление. Ja šeit vēl ir tādi cilvēki, droši nāc, tev jāsaņem savu dziedināšanu. Сегодня Бог тебя хочет исцелить. Šodien Dievs grib tevi dziedināt. У кого-то исцеляются легкие сейчас. Кадам дзединас плаушес. Курия ламасо брендили римосе тея. Бренда ламосо бренда лама. Аллилуйя. Аминь. Все будет хорошо. Весь будет слабый. Все будет хорошо. Весь будет слабый. Все будет хорошо. Бог вас любит. Бог вас любит. Он говорит, если вы будете меня почитать, он говорит, если вы будете меня почитать, я продлю жизни вашей на земле. Но не только, говорит Господь, я также еще сделаю так, чтобы вы были в вечности со мной. Бог вас любит. Он вас не осуждает, он любит вас. Но вы должны ему отдать свою жизнь. Отдайте ему свою жизнь. Отец во имя Иисуса Христа из Назарета, прямо сейчас, Господь, мы молимся за полное исцеление. Вышли огнем Святого Духа всякую опухоль, всякий рак. Во имя Иисуса! Господь, я повелеваю этому духу оставить ее жизнь. Прямо сейчас. Господь, я молюсь и благодарю Тебя за полное исцеление и освобождение. Боже, спасибо Тебе, что ранами Иисуса Христа она исцелилась. Ты послал свое слово и исцелил ее прямо сейчас. Мы принимаем это, Господь, во имя Иисуса. Господь, во имя Иисуса. Господь, во имя Иисуса Христа. Jesus Боже, Christa. Спасибо Тебе, Господь, Kungs за жизнь. Жизнь. Сила Божья. Сила Dievs Божья. Spēks. Жизнь. Dzīvība. Жизнь от Тебя, Господь. Dzīvība no Tevis, Господь, Kungs. Исцели. Господь, исцели во имя Иисуса. Kungs, dziedini Jēzus vārdā. Исцели, Господь, во имя Иисуса Христа. Dziedini Jēzus vārdā. Исцели, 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 исцели. Исцели, Господь, во имя Иисуса. Dziedini Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Я возлагаю свои руки и говорю, что ранами Господа Иисуса Христа Он исцелил. Ты послал свое слово и исцелил его. Исцелил. Господь говорит, не бойся. Dievs saka, не бойтесь. Все будет весьма хорошо, не бойся, не бойся. Viss не бойся, не бойтесь. Самое главное, не бойтесь. Galvenais, не бойтесь смерти. Смерти не бойтесь, потому что Бог вас исцеляет. Не бойтесь нас, jo Dievs jūs dziedina. Вот здесь сидит человек, который болел раком. Šeit sēž cilvēks, kurš bija, за него, и он исцелился bija ar vēzi slims, es par viņu lūdzu, un viņš ir dziedināts. Dievs jūs dziedina. Бог вас исцеляет. Dievs jūs dziedina.
Бог вас исцеляет. Здесь есть такие люди, которые никогда еще или не были на таком служении, vai или, tādi cilvēki, kas vai nu nav nekad или bijuši. Никогда еще не говорили Богу, Бог, прости меня, войди в мою жизнь, я хочу стать учеником Иисуса. Vai Если, nekad nav teikuši, es gribu kļūt par Kristus mācekli. Jūs varat sēsties. Я буду молиться еще. Мы es vēl lūkšu, mēs vēl kopā lūksim. Если здесь есть такие люди, ja šeit ir tādi cilvēki, visi varat sēsties. Это очень важно для Paldies. Тебя сегодня. Tas ir ļoti svarīgi tev šodien. Ja tu aizies šodien un tu neizdarīsi to, ko es tev saku, tas priekš tevis nestrādās. Šodien tas tev ir vajadzīgs. Ja šeit ir kaut viens, divi, pieci cilvēki, ja tu nekad vēl, nekad, не молился. Не си лужи. И не говорил: Бог, прости меня. Не сацис Dievs piedod manu. Иисус, войди в моё сердце. Ienāc manā sirdī. Стань моим спасителем и Господом. Kļūst par manu glābēju un kungu. Если здесь есть такой человек, подними мне свою ja руку. Šeit ir tāds cilvēks, pacel savu roku, es gribu redzēt tevi. Сейчас. Есть такой человек, подними мне руку. Ja ir šāds cilvēks, pacel savu. Может быть, не так хорошо вижу. Varbūt es brillēs ne tik labi redzu. Держи руку, если здесь есть такой человек. Я тут, иди если... сюда, иди сюда, я хочу за тебя помолиться. Не бойся, я хороший человек, иди сюда. Еще здесь есть такой человек, будьте смелыми, как она. Есть такой человек еще, идите сюда. Если здесь есть такой человек, идите сюда. Нациет, вы? Кто здесь есть еще? Иди сюда, иди сюда, иди сюда, сейчас. Nāciet droši. Tas ir jūsu laiks, Dievs, Dievs priekš jums ir izdalīšu laiku. Es zinu, ka šeit ir noteikti cilvēki. Neatstājiet šo svētību man. Nāciet droši un ātri priekš. Lūdzu, stājieties blakus šiem cilvēkiem. Dievs grib jūs svētīt. Dievs grib jūs svētīt. Вы верите в Иисуса Христа? Jūs ticat Jēzum Kristum? Да, вы верите в Иисуса. Вы сказали, Jūs ticat Jēzum Kristum? Jūs esat teikuši, ka Jēzus ir mans kungs. Оставайтесь здесь. Palieciet šeit. Оставайтесь здесь. Palieciet šeit. Ты веришь в Иисуса Христа, что он спаситель? Tu tici, ka Jēzus ir tavs glābējs. Аллилуйя. А вы? Нет, но базница. Аллилуйя. Классно, что ты пришёл. Ļoti labi, ka tu esi atnācis. Здесь есть еще такие люди. Вы вели работа цилвак. Придите сюда прямо сейчас. Прямо сейчас идите сюда, потому что это время от Бога сейчас. Бог хочет вас благословить сейчас. Бог хочет вас благословить сейчас. Я говорю, Бог хочет тебя благословить. Я не хочу позволить тебе уйти, потому что Бог хочет тебя благословить. Ты сейчас должен сюда выйти и отдать свою жизнь Богу. Iznāc priekš un atdod savu dzīvi Dievu. Богу, ja tu nedos savu dzīvi Dievam, Бог благословит тебя. Ja tu atdos savu dzīvi Dievam, viņš svētīs tevi. Priedi sūdā sīčās. Nāc tagad šeit. И Бог тебя благословит. Un Dievs tevi varēs svētīt. Priedi sūdā sīčās. Nāc tagad šeit. И Бог тебя благословит. Un Dievs tevi svētīs. Я буду сейчас считать до 10. Es skaitīšu līdz 10. Выйди сюда. Nāc šeit. Я знаю, что ты упёрся, ты держишься за свой стул. Es zinu, ka tu esi ietiepies un tu turies pie savu krēslu. Tu vari atnākt tagad šeit. Потому что Бог мне говорит сказать тебе. Dievs saka man pateikt tev. Сегодня день спасения для тебя. Šodien ir glābšanas diena priekš tevis. Перестань спорить с Богом. Beidz strīdēties ar Dievu. Tu varbūt kautrējies. И тебе нужно прийти. Un tev vajag atnākt. Раз. Viens. Два. Divi. Три. Trīs. 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 Все слышали, что я звал, да? Visi dzirdēja, ko es teicu. Хорошо. Labi. Сейчас я хочу, чтобы вы закрыли свои глаза и открыли свое сердце для Бога. Es gribu, lai jūs tagad aizverat savus acis un atverat savus sirdis Dievam. Здесь только вы и Бог. Šeit esat tikai jūs un Dievs. Больше никого нет. Vairāk neviena nav. Иди сюда, пожалуйста. Иди сюда. Nāc šeit. To. Здесь только вы и Бог. Tikai jūs un Dievs. Не обращайте ни на кого внимания. Nepievērsiet nekam citam uzmanību. Только вы и Бог. Tikai jūs un Dievs. Повторите за мной эту молитву. Atkārtojiet pēc manis šo lūkšanu. Dārgais Dievs Tēvs. Вы должны сейчас открыть сердце и громко говорить. Jums jāatver savas sirdis un skaļi tas jāpasaka. Дорогой Бог Отец. Dārgais Tēvs Dievs. Я грешный человек. Es esmu grēcīgs cilvēks. Прости мне мои грехи. Piedod man manus grēkus. Я верю.
Es ticu, что Иисус Христос, ka Jēzus Kristus, умер за мои грехи, ir miris par maniem grēkiem, и воскрес для моего оправдания, un augšām cēlies, lai attaisnotu mani. Я открываю свое сердце. Es atveru savu sirdi. Иисус Господь. Jēzus ir Kungs. Иисус Господь. Jēzus Kungs. Войди в мое сердце. Ienāc manā sirdī. Стань моим спасителем и Господом. Kļūsti par manu glābēju un kungu. И помоги идти за тобой. Un palīdzi sekot tev. Крести меня святым духом. Kristī man ar svēto garu. Я молюсь. Es lūdzu. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Отец, благослови. Tev svētī. Пусть придёт свобода. Lai atnāk brīvība. Свобода. Brīvība. Свобода. Brīvība. Свобода. Brīvība. Свобода. Свобода. Brīvība. Brīvība. Свобода. Свобода. Brīvība. Свобода. Brīvība. Свобода. Brīvība. Свобода. Brīvība. Свобода. Brīvība. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Amen. Пастырем. Выйдите на минуточку с пастырем вот туда, поговорите, она вам пару слов скажет, а потом возвращайтесь, мы еще не закончили. Бог вас исцелил, мамочка. Бог вас исцелил сегодня. Вот, izejiet ar mācītāju, saprunāsiet, un viņi pateiks pāris vārdus, un pēc tam atgriezieties savās vietās, mēs turpināsim lūgt Dievu. Я вас поздравляю. Повернитесь к церкви. Погрузитесь под дрозд. Додайте славу Богу. Аллилуйя. Это ваши братья и сестры. Все будет хорошо. Алкоголь уйдет, алкоголь потому что Бог пришел. Jo Dievs atnāc. Смерть уйдет, потому что жизнь пришла. Nāve aizies, jo dzīvība ir atnākus. Я открываю. Šai meitenei jūs varat aiziet līdzi, un viņa pāris vārdus jums pateiks, un pēc tam varat atgriezties savās vietās. Я открываю свое сердце. Es atveru savu sirdi. Atver debesis. Я открываю свое сердце. Es atveru savu sirdi. Я открываю свое сердце. Я открываю свое сердце. Давайте просто поклоняться Богу, просто поклоняться. Vienkārši pielūksim Dievu. Ты открываешь небеса. Tu atver debesis. Я открываю свое сердце. Savu sirdi atveru. Я открываю свое сердце. Твое сердце, мой Бог, а ты? Ты открываешь небеса. Я открываю свое сердце. Я открываю свое сердце. Открываю свое сердце. Ты открываешь небеса. Тебе моя слава, хвала и осана. Мой Бог, будь прославлен, будь превознесен.
кровь, что омыла от зла. Открой свое сердце, давай будем поклоняться Господу. И пусть Его исцеляющая сила, она двигает твоей жизнью. Просто передай себя сейчас в руки Божии. Vienkārši nodod sevi. Tagad все, что ты rokas. Есть, Vis, kas tu просто esi. Передай себя Богу. Padodies Dievam. Бог не будет помогать тебе, если ты Dievs не отдашь всего себя. Ja tu visu sevi neatdosi viņam. Бог, Он не маг, не волшебник. Dievs nav burvis, vai Он brindars. Господь всей нашей жизни. Viņš ir visas mūsu dzīves kungs. И если вся твоя жизнь не принадлежит Ему, ja visa tava dzīve viņam Он не сможет помочь тебе. Viņš nevarēs tev palīdzēt. Так как если Он поможет тебе в таком состоянии, Pat ja viņš palīdzēs tev tādā stāvā. Он нарушит своё господство. Доверь ему себя. Устыци себе виним. И думай только об одном. Un domā tikai par vienu. Вот я, Господи. Tu es esmu kungs. Возьми меня. Paņem mani. Пусть не останется. Lai nepaliek. Ничто мое. Nekā, kas ir mans. Но только все твое. Bet lai viss ir tavs. Я даю тебе себя. Es atdodu tev sevi, kungs. Передаю всю жизнь свою. Atdod Tev visu savu dzīvi. Течет ко мне любовь Твоя. Pie manis tek Tev mīlestība. И Твои руки держат меня. Un Tavas rokas mani kļūst. Я поклоняюсь. Es pielūdzu. Тебе. Tev. Я поклоняюсь Тебе. Es pielūdzu Tev. Я поклоняюсь. Es pielūdzu Tev. Тебе. Kungs. Я поклоняюсь Тебе, я поклоняюсь Тебе, я поклоняюсь Тебе, мой Господь. Тебя должны интересовать не Твое исцеление, Tev, я интересен, и не Твои болезни, дзиедināšanai vai tavai slimībai, не Твоя позиция не в этом мире. Stāvoklim. Неудачи, nevis veiksmē, и не поражение, un nevis sakāvē. Тебя должна интересовать. Tev jāinteresē. Его воля. Viņa griba. Тем, кам интересē Dievs, tos neinteresē pasaule vairs. Их уже не интересуют даже они сами. Viņiem pat nav interesanti viņi paši. Тех, кого занимает Бог. Tos, kurus piepilna уже Dievs. Не занимает грех. Tos vairs neieņem grēks. Уже не занимает мир. Vairs nevar ieņemt pasauli. Тех, кого занимает Святой Дух. Tos, kurus piepilda svētais gars. Уже невозможно сдвинуть. Tos vairs nevar izkustināt. Тех, кого занимает он. Tos, kurus piepilda viņš. Они уже не занимают себя. Viņi vairs paši sev nepiepilda. Они уже перестали искать себя.
Viņi jau pārstājuši sevi meklēt. Потому что они нашли его. Jo viņi ir atraduši viņu. И это серьёзные вещи. Tas ir nopietnas lietas. Друзья, это не просто сказать молитву покаяния. Tas nav vienkārši pateikt grēku nožēlas lūkšanu. Tas nav vienkārši pieņemt ūdens kristību. Это не просто принадлежать церкви. Tas nav vienkārši piederēt draudzei. Это не просто ходить. Tas nav vienkārši. И приносить свои пожертвования, это не просто читать Библию, друзья. Это пойти на всё ради него. Tas ir atdot visu viņa dēļ. Это полностью. Tas ir pilnībā. Полностью, без остатка. Без отликума. Не жалея себя. Не жалуя себе. Не желая ничего для себя. Неко не вялотой спрекш себес. Последовать за ним. Секот виням. Друзья, сегодня на земле огромный кризис. Драуги, шодиен пасоле ир милзига кризе. Сегодня христианство без Христа. Šodien ir kristietība bez Kristus. Cerka bez Atca. Draudze bez Tēva. Duša bez Krista. Dvēsele bez Kristus. I paietamu cilvēku bez slava. Tāpēc cilvēki ir bez slavas, bez godības. Многие люди, они говорят, Господь, дай мне славу свою, дай мне славу свою. Daudzi saka, Kungs, dod mums savu slavu, dod man savu slavu. А ты хочешь пить его чашу? Bet vai tu vēlies dzert viņa kausu? Хочешь ли ты делать то, что он делал? Vai tu vēlies darīt to, ko viņš darīja? Вот она слава. Lūk arī šī slava. Вот она слава небес. Lūk ir debesu slava. Это не та слава, где тебя будут прославлять. Tā nav tā slava, kur tevi slavinās. Это не та слава, где тебя тобою будут восхищаться. Kur par tevīm jūsmos. Это не та слава, где ты будешь сиять. Tā nav tā slava, kur tu spīdēsi. Это не та слава, где будут обращать на тебя внимание. Tā nav slava, kur uz tevi apvērsīs uzmanību. Это там, где он. Tā ir tur, kur viņš. Заслоняет собой всё. Aizklāj ar sevi visu. Где ради него и жизнь. Un viņa dēļ ir gan dzīve, gan nāve. И всё. Un viss. Сегодня люди анализируют крест. Šodien cilvēki analizē krustu. Они говорят, какую выгоду мы имеем с креста. Un viņi domā, kāds mums labums no krusta. Иисус сделал на кресте это, Иисус сделал на кресте то, для меня это сделал, для меня то. Kristus uz krusta izdarījis priekš manis to un to. Они пытаются изучать крест, но не жить им. Cenšas izpētīt, iemācīties krustu, bet nevis dzīvot. Они пытаются исследовать его. Grib izpētīt, но не брать его. Bet neņemt viņu. Они пытаются смотреть на него издалека. Viņi cenšas skatīties no tāluma uz šo krustu. Но не идти на него. Bet neiet uz to. А Библия говорит нам. Bet Bībele mums saka. Что мы сораспялись. Jo mēs esam līdz krustā sisti, līdz ar Kristu. Ar viņu. И не мы уже живем. Un nevairs mēs dzīvojam. Но живущий в нас Господь. Bet mūsos dzīvojušais Kungs. Мы встречаем по всему лицу земному. Visā, pa visu pasauli mēs satiekam. Uztavших. Nogurušus. Разочарованных. Vīlušos. Обескураженных. Истощенных. Уставших. Nogurušus. Обиженных. Aizvainos. Измотанных. Измощенных. Христиан. Kristiešus. Которые думали. Kuri domāja. Что Бог. Ka Dievs. Исполнит. Piepildīs. Все их. Visus viņu. Эгоистичные. Egoistiskās желания. Vēlmes. Что он будет играться с ними. Ka viņš spēlēsies ar viņiem. В гордые игры. Viņu lepnajās spēlēs. Что он может оставить всё. Ka viņš var atstāt visu. Оставить их в покое. Atstāt viņus mierā. Наделить их внешними благословениями. Nodrošināt viņiem ārišķīgās svētības. Но не внутренней жизнью. Bet nevis ar iekšējo dzīvi. Правильно пастор сказал сегодня. Un pareizi mācītājs teica šodien. Tas bija ļoti patiesi. Что девы уснули. Ka šīs jaunavas iemiga. И уснули не только плохие девы. Un iemiga ne tikai šīs deķīgās devy. Iemiga arī šīs labās jaunavas. Правильные девы. Pareizās jaunavas. Они спали. Viņas gulēja. Обольщённые машинами.
kuri bija apmanīti ar mašīnām, domami, ar mājām, apbalšonnī pozīcijami, ar kaut kādiem amatiem, apbalšonnī služeņiem, ar kalpošanu apmanīti, apbalšonnī gordostju, ar lepnumu apmanīti, svojimi želāņiemi, apburti ar savām vēlmēm, no oni ešte byli v lūčšam sastājāni, bet viņas vēl bija labākā stāvoklī, Они были спящие, но сердце их бодрствовало. И внутри они любили Бога. И как только они услышали, что Он приближается, они вспомнили, что внутри них есть масло, которым Господь их наделил. Kuru Dievs ir devis viņām. Но все внешнее убаюкало их жизнь. Kas ieejāja viņu dzīvi. И перед этим пришествием Господа нашего. Pirms mūsu kunga šīs atnākšanas, когда он будет возвращаться на эту землю, kad viņš atgriezīsies uz šīs zemes, его истинная церковь, viņa patiesā draudze, она встанет из пепла, viņa piecelsies no pelniem, un viņa bērni, они начнут вопиять к нему, viņi sauks uz viņu, и они начнут говорить, мы спали, viņi teiks, mēs gulējām, обольщенные работами, ar darbiem aizņemti, обольщенные движениями, ar kustībām, обольщенные медиа, ar мы обольщали себя этой жизнью, mēs ar šo но сердце наше чувствовало, что не в этом есть жизнь. Bet sirdīs mēs jūtām, ka tā Потому nav dzīve. Потому что мы содержали в себе масло. Jo mēs turējām savī eļļu. Это масло вопиет. Un šī eļļa sauc. И другие. Un citi. Которые так иногда. Kuri tā parētam. Обращали на них внимание. Pievērsa viņiem uzmanību. Здоровая с ними в церквях. Сосвеченотой с драудзе. Подошли к ним. Piegāja pie viņām и начали говорить, un sāka teikt, дайте нам это. Dodiet man mums to. Они сказали, нет. Viņi teica, nē. Вы должны идти. Jums ir jāiet. Вы должны платить. Un jums ir jāmaksā. Вашу цену. Savu cenu. Потому что цена. Jo cena. Есть. Ir. За это пробуждение. Par šo atmodu. Есть цена. Ir cena par šo atmodu. За эту жизнь. Par šo dzīvi. И есть цена. Ir cena. За славу Божию. Par Dievu godību. И цена это. Un šī cena, tas ir krusts. Paskatieties uz šo koku krustu. Viņš nav zelta. Viņš ir koka. Paskatieties uz to. Это был ужасный крест. Tas bija šausmīgs krusts. На котором Иисус был распят. Pie kura Kristus bija piesis. Страшный. Šausmīgs. Иисус был голым. Kristus bija У него не было его ключей от квартиры. Viņam nebija У него не было его кошелька. Atslēgas У него не было кредитных карт. Viņam nebija У него собрали все. Viņam paņēma У него visu. Не было его собственной жизни. Viņam nebija У него не было ничего. Dzīves, Собаки nebija. Приходили и гадили под его крест. Un viņš suņi nāca un nokārtojās pie krusta. И он думал о тебе. Viņš не для того, tevi. Чтобы ты просил его. Nevis tāpēc, lai... Господь, где же моя машина? Tu prasi где же моя работа? Kur ir mana mašīna, где же мое здоровье? Mana veselība? Un kāpēc es joprojām šķaudi? Un kur mani, kad mani paaugstinās? Un tam visiel, viņš tur karājās. Būtams apkaunots. Lai tevi satiktu debesī. Lai tu par viņu atdod visu savu dzīvi. Neko neatstājot sev. Mēs spēlējam ar šo pasauli. Mēs pat sākim vietvistim dierimam. И вы знаете, что ветвистое дерево в Писании Он šie koki, zem kuriem, говорит tā kā, о идолах процветания, šie uzplaukuma о богах, elki, плодородие, par dieviem, kuri ветвистое, nes auglību, kas ir, плодоносное, kas ir шикарное, skaist, богатое bagāt, существование. И если бы апостол Павел un ja думал Павел, этими категориями, ja viņš domāt ar šīm категориями, как бы он отдал свою жизнь на съедение диким животным. Тогда ничего бы отдавил свою жизнь соплосышенной. Как бы Петр был распят вниз головою, будучи недостойным Господа. Петерс был писать с крюста ар голову злею. Вот что говорил сегодня пастор. Луко тейца мацитайс. Что если даже я пат, кто-либо придет kas, и будет atnāks, проповедовать вам другое Евангелие, kāds sludinās citu evaņģēliju. Пусть это будет анафема. Vai tas Потому būs lāsts? Что мы сегодня любим иное Евангелие. Jo mēs šodien mīlam citu evaņģēliju. Мы любим evaņģēliju. Сегодня, когда нас хвалят. Mēs, mums patīk, мы любим, когда паславē, за нас молятся. Ka par mums и lūd. Мы пришли сюда, на это место. Un mēs atnācām для uz šo того, vietu. Чтобы отдать Иисусу жизнь. Nevis tāpēc, lai dot Jēzum того, dzīvi. Чтобы соскочить lai с наших проблем. No mūsu problēmām. И чтобы Он коснулся нас. Lai Viņš пieskartos mums. И чтобы в Его прикосновении нам отдохнуть на малое время. Lai mēs mazu laiku atpūstos. Которые заливают свою боль вином. Как, думая на малое время лишить себя этой боли. Сапи, друзья, alcohol. Бог не будет посылать свое присутствие, Dievs чтобы играться с нами.
lai spēlētos ar mums. Он хочет всю нашу жизнь. Viņš grib visu mūsu dzīvi. Viņš хочет давать нам голое присутствие. Viņš negrib dot tikai klātbūtni. Viņš grib dot sevi, savu slavu, свою полноту, savu pilnību un savu dzīvi. Есть помазание здесь. Ir šeit svaidījums. Это не помазание обрадовать тебя. Tas nav svaidījums iepriecināt tevi. Это помазание убить тебя. Tas ir svaidījums nogalināt. Это помазание лишить тебя. Šis svaidījums tevi себя самого. Это помазание взять sevi pašu. И приготовить тебя tas для этого tevi. Последнего времени. Tas sagatavos tevi šim pēdējiem laikam. Пока люди Божии заняты соревнованиями, заняты соперничеством. Ir, Dieva cilvēki ir aizņemti ar sacensībām. Ar когда людей Божьих интересует не Бог, а кто больше? Я церковь сильнее. Какое прославление могущественней? Кто создал больше социальных проектов и привлек больше людей в церковь? Кому вайрак человеку здравый затас? Кто круче? Кто богаче? Кого показывают где? Куру кур рады по телевизору. Он про кого руна? Друзья, это плохо. Tas ir slikti, draugi. Это идолопоклонство. Un tā ir ēlgdievība. Вот почему Бог не приходит. Vēl kāpēc Dievs neatnāk. Вот почему на этой земле. Vēl kāpēc uz šīs zemes. Dieva bērni. Ходят унылые. Ir noskumuši. Slinki. Сломленные. Salausti. Калеченные. Сокрупļoti. Поглощённые собою. Pārņemti ar sevi. С унылым видом. Ar уставшие. Nogurušu skatu. Не находящие. Kurš nevar atrast mieru svojim dušam, savām dvēselēm, потому что они не слышат. Jo viņi nedzird его призыв. Viņa saucienu. И они не понимают. Un viņi nepieņem его евангелие. Viņa evaņģēliju. Если бы un ja ученики мацекли проповедовали наше евангелие. Mūsu evaņģēliju. Они бы никогда бы viņi nekad сделали то, nebūtu izdarījuši to, ko viņi izdarīja. А мы бы никогда не имели то. Mums nekad nebūtu tā, kas mums ir šodien. Друзья, есть уровень. Ir līmenis, на котором мы ещё не стояли. Uz kura mēs neesam, kurā mēs neesam bijuši. Это не просто уровень помазания. Tas nav vienkārši svaidījuma līmenis. Это уровень славы. Tas ir godības līmenis. Это когда Моисей. Tas ir tā kā Mozus. Оставив всё. Kas atstāja visu. Стоял на голой. Горячий, под кипящим солнцем, скале. Kas stāvēja uz karsta, saulē sakarsētas klints. И Господь сказал ему. Viņš stāvēja pliks un Dievs teica viņam. Войди в расщелину. Ieeji šai aizā. Потому что там есть тень. Jo tur ir ēna. Если ты будешь стоять. Ja tu stāvēsi. Продолжишь стоять. Un turpinās stāvēt. Ты умрёшь. Tu nomirsi. Милость его. Viņa žēlastība. Neubīt nās fiziski. Nav nogalināt mūsu fiziski. Nās, bet vest mūsu. Svojo prisutstvi. Ievest savā klātbūtnē. I tam, v rašķēlini skalī. Un šajā aizā. Un hočet pakazāt nam. Viņš grib parādīt mums. Svoju slavu. Savu godību. I znaite, v čem slava atsā? Un ziniet, kur ir Dieva, Tēva slava? Не в том, чтобы мы себя хорошо чувствовали. Не тая, ka mēs sevi labi jūtam. Ja чтобы jūtam мы сгорали от стыда. Чтобы мы прятали свои лица. Lai mēs slēptu savus от гнева no Dieva и величия dusmām un no viņa varenības от его страха no viņa bailes и от его ужасного трепета no viņas šīm dievbības jā трепета dieva bailes сегодня люди говорят но это не тот страх Cilvēki saka, tas nav tās, nav tādas bailes. Это тот страх. Jā, tās ir tieši tās pašas bailes. Это ещё тот страх. Tas ir tas tās pašas bailes. Я тоже думал так. Es arī tā domāju. Пока я не увидел его один раз. Kamēr es viņu neieraudzīju vienreiz. И он не был таким прекрасным. Un viņš nebija tāds brīnišķīgs. Потому что он был огонь поедающий. Jo viņš bija uguns, kas apēd visu. Если мой огонь не попали Мой народ в это время и не очистит их. Ja mana uguns neattīrīs manu tautu šai laikā. Tu тогда огонь этого мира пожрёт их. Tad šīs pasaules uguns viņus apēdīs. Я упал перед Господом. Es kritu kungu priekšā. Я сказал, пусть твой огонь пройдёт. Un es teicu, lai tava uguns krīt. И уничтожит меня. Un iznīcina mani. Из того времени. Un no tā laika. Я не живу. Es nedzīvoju. Я живу под ужасом. Es dzīvoju bailēs. Трепетом. Bībā. И под страхом.
Его великого. Виня варнас. Великого присутствия. И я сейчас говорю к некоторым из вас. Es tagad runāju kā dažiem no jums. И ваша душа трепещет внутри вас. Un jūsu dvēseles ir bīvā. Tas она трепещет, как мотылёк на воздухе. Kā godiņš debesī. Внутри вас дыхание не стало. Jums elpa varbūt aizdraujas. И вы подумали, кто я, Господь? Un jūs domājat, kas es esmu, kungs? Я вам скажу, это правильное начало. Es teikšu, tas ir pareizs sākums. Потому что это страх. Jo tās ir bājas. И это трепет. Un tās ir bīva. Перед его величием. Viņa godības priekšā. Друзья. Draugi. Давайте дорожить Господа. Novērtēsim mūsu kungu. Давайте любить его. Mīlēsim viņu. И давайте любить то, что он любит. Un mīlēsim to, ko viņš mīl. И давайте ненавидеть. Un neieredzēsim. То, что он ненавидит. Tas, kas, to, ko viņš neieredz. Ненавидеть. Neieredzēt. Всей своей жизнью. Ar visu savu dzīvi. Сколько служений. Cik kalpošanu. Сколько церквей. Cik draudžu. Развалилось. Ir izjukušas. И еще развалится. Un vēl izjuks. От поиска. No tā, ka meklē. Самого себя. Sevi. А не от поиска. Nevis. Его лица. Viņa сколько еще нужно принести в жертву? Cik vēl vajag cilvēks? Божих детей. Чтобы служителя, пастыра и помазанники очнулись от этого сна. Lai, cik Dieva bērniem jābūt vēl upurētiem, lai mācītāji, kalpotāji attaptos? Господь, помилуй нас. Apžēlojies par mums, kungs. Prīdī v našu жизнь. Ienāc mūsu dzīvē. И прости нас. Un piedod mums. Прости, Господь. Piedod, kungs. Izcīlī nas. Dziedini mūs. Izcīlī naši nevierie. Izdziedini mūsu neticību. Izcīlī naši samņēņi. Izdziedē mūsu šaubi. Izcīlī, što mi baimsie ļudēji. Izavīsim at ich mņēņi. Bolši, nežēļi mi baimsie tebē. Kungs, lai mēs nebītu tos cilvēkus vairāk nekā tevi. За то, что мы заняты. Piedod, ka mēs esam aizņemti. Они свободны. Nevis brīvi. Izcīlī nas, Господь. Dziedini mūs, kungs. И подготовь нас. Un sagatavo mūs. Для этого времени. Šim laikam. Когда небеса. Kad debesis. Со страхами. Ar bailēm. Обрушатся. Gāzīsies. И земля свернется, как свиток. Un zeme tiks satīta, kā vīstoklis. Когда земля и все дела на ней. Visi darbi uz šīs zemes sadegs. Неужели ты думаешь? Vai tiešām tu domā? Что Бог хочет насадить тебя здесь на тысячи лет? Vai kad Dievs grib tevi šeit nolikt uz tūkstošu gadiem? Ты думаешь? Vai tu domā? Что это есть его цель? Ka tas ir viņa mērķis? Бог прости нас. Dievs piedod mums. За то, что мы любим этот мир. Ka mēs mīlam šo pasauli. Больше. Vairāk. Нежели тебя. Par tevi. И нам кажется. Un mums liekas. Что ты умер. Ka tu esi miris. За то, чтобы мы здесь все имели. Lai mums viss būtu. Это ужасная ложь. Tā ir drausmīga mēle. Это ужасный обман. Tie ir šausmīgi mēli. Господи. Kungs. Измени наши жизни. Измени mūsу dzīves. Дай нам ценить тебя. Дод mums tevi vērtēt. Дай нам желать тебя. Дод mums tevi vēlēt. И даже если нам суждено. Pat ja mums ir lēts. С одним глазом, но войти в царство Божие. Ar vienu acu ieiet Dievu valstī. Ar vienu roku ieiet tajā valstī. Ja mums ir lēmts. Nikada ne imēt, čo by my chteli imēt. Nekad, lai mums nebūtu tas, ko mēs vēlamies, bet ieiet. Bog. Veliki. Dievs varenais. Brīnišķīgais. Slavni. Atiec viečnosti. I kņaz mīra. Prosti nas. Piedod mums. Amoj nas. Прости за то, что мы желаем. Piedod, ka mēs vēlamies. Чтобы нам пели хвалебные песни. Да, lai mums dziedātu slavas dziesmas. Желаем. Mēs vēlamies. Похвалы. Славу. От людей. No cilvēkiem. Мы желаем оценки. Чтобы мы вēlamies vērtējumu. Чтобы нам сказали спасибо, что мы здесь. Lai mums pateiktu paldies, ka tu esi šeit. Чтобы нас благодарили, что мы верующие. Lai mums pateikt, чтобы paldies, Бог оценил нашу ticī. Верность. Lai даже Dievs если ты отдашь всю свою жизнь. Novērtē mūsu uzticību. Pat ja tu atdos visu Бог savu dzīvi. Бог ничего не скажет тебе. Dievs neko nepateiks. Никакой похвалы. Nekādas Он скажет, slavas. Ты сделал то. Tu izdarīji to. Лишь только то. Tu izdarīji tikai to. Что должен был сделать. Ko tev vajadzēja izdarīt.
tikai to, что должен был. Kas bija jādara. Мы говорим, вот у нас люди верят. Вот они уже 5 лет с нами, 10 лет. Вот, Lūk, они делают то, что мы хотим. Вот, они делают так, как мы думаем. Вот, они не оставили еще нас, друзья. Это неверность! Tā nav uzticība. Это ничто! Tas ir nekas. Верность. Uzticība. Это когда ты отдашь свою жизнь. Kad tu atdosi savu dzīvi. До конца. Līdz beigām. Для него. Viņam. Вот она. Lūk. Настоящая. Tā. Верность. Ir īsta uzticība. Получи исцеление сегодня. Saņem šo dziedināšanu šodien. No jebkādiem meliem. И уверуй. Un notici. Что даже твоя верность. Pat tava uzticība. Это ничто. Tas nav nekas. По сравнению. Salīdzinājumā. С его милостью. Ar viņa žēlastību. И Бог не будет хвалить тебя. Un Dievs tevi neslavēs. Он лишь скажет верный раб. Viņš pateiks uzticamais kalps. Войди в радость. Ieej priekā. Войди в радость. Ieej приека. Войди в радость. Ieej приека. Да. Господь, благодарим тебя. Ieej приека. Это истина. Помоги нам, прости нас. Tā ir patiesība, palīdz, kungs, un piedod mums. И мы верим, Господь. Un mēs ticam, kungs. Что ты прощающий Бог. Ты все прощающий Бог, если tu мы visu piedodošs Dievs. Каемся искренне. Ja mēs piedzemojamies. Ты знаешь. Nožēlojam patiesi. Tu zini. Что сердце человеческое весьма лукаво. Ka cilvēka sirds ir viltīga. Что Господь сердце человека как глубокие воды. Ka cilvēka sirds ir kā dziļa ūdeņa. Боже, но мы знаем, что ты прощаешь нас. Kungs, mēs zinām, ka tu piedod. Когда мы искренне хотим этого и каемся. Kad mēs to patiesi gribam un mēs nožēlojam. Боже, мы молимся, чтобы в этот город пришёл дух раскаяния. Un mēs lūdzam, lai par šo pilsētu nāk grēku nožēlas. Мы молимся, чтобы в эти церкви пришёл дух раскаяния. Lai par šo draudzi nāk grēku nožēlas gars. Мы молимся, Господь. Mēs лūдзам, Кунгс. Ты стоишь здесь. Чтобы в каждую церковь пришел дух раскаяния. Lai katrā draudzē atnāk. Ты стоишь здесь. И Бог просто обрушился на тебя. Tu stāvi šeit, un Dievs vienkārši par tevi ir. Я чувствую, как его рука опустилась. Nogāzies jūt, ka viņa roka ir par šo vietu. Я прошу, чтобы те Es lūdzu, lai tu tie, čustuji jūvo sudi. Kas jūt viņa tiesas. Kto gavarāt sudi miņā, Gospod? Šas. Pastor Aleks sečas vas k čemuto prizavēt. I... Mācītājs jūs aicinās uz kaut ko. Мы должны будем смириться и сделать это. Но я хочу сказать одну вещь. Es gribu teikt vienu lietu. Я молюсь за Израиль, я молюсь за нас, за наши церкви, я молюсь за ваши церкви в Латвии. Es lūdzu par Izraēlu, par mūsu draudzes, par jūsu draudzēm. Сошёл на нас на всех. Es lūdzu, lai šis grēks nožēlas gars nāk par mums visiem. Чтобы дух возрождения сошёл на нас. Lai atjaunošanas gars nāk par mums. Я хочу сегодня Es gribu šodien. Ничего сейчас не делайте, подождите, я вчера уже говорил это. Я хочу собрать просто пожертвование, ничего много не говорить. Neko daudz nerunāt, es gribu vienkārši savākt dziedot. Только не делай так, на тебе, Боже, что мне негоже. Nedari tā, ka Подождите. Ņem Dievs tas, kas man nav vajadzīgs. Не хочешь вообще не давай. Negribi, neko хочешь, nedod давай. Vispār. Ja gribi, хочу, dodi. Чтоб сегодня es gribu, lai šodien ты спросил у Бога, tu который здесь. Tu parasītu Dievam, kurš ir šeit. Что тебе сделать? Kas tev ir jādara? Я тебя не призываю давать нам свои десятины. Es neaicinu tevi atdot savus desmitus. Я вообще не призываю тебя дать нам свои деньги. Es vispār neaicinu tevi dot mums savu naudu. Apostol Pavel говорит. Apostols Pavels saka. Makedoniani. Makedonieši. Они были нищими, буквально бедными людьми. Viņi bija nabadzīgi cilvēki. У них в стране был кризис. Viņiem valstī bija krīze. Но они очень просили Павла. Viņi ļoti lūdza Pāvilu. Пожалуйста, возьми у нас наше пожертвование. Paņem no mums mūsu ziedojumu. Не суетитесь, не суетитесь сейчас. Слушайте то, что я говорю, потому что Klausieties я в духе. Un потому что я в духе сейчас. Es tagad garā to runāju. Бог здесь. Он говорит, šeit. Они говорят, пожалуйста, мы хотим это сделать. Viņi saka, mēs gribam tev iedot šo ziedojumu. А Павел стеснялся. Pāvils bija kautrīgs. Я серьезно говорю. И он говорит, Viņš teica, они преизобилуют этой радостью.
Viņiem ir šī prieka pārpilnība. Будучи в проблемах и скорбях. Viņi būdami problēmās un bēdās. И слушайте внимательно. Klausieties uzmanīgi. Он говорит: "Ну что меня обрадовало?" Kas mani iepriecināja? Что они отдали себя, во-первых, себя отдали Богу. Viņi no sevis atdeva. Pirmkārt, no sevis atdeva Dievu. Нам отдали себя по воле Божьей. Viņi sevi atdeva mums pēc Dieva gribas. Во-первых, себя отдали Богу. Vispirms sevi atdeva Dievam. Они македоняне. А потом нам себя отдали. Pēc tam mums sevi atdeva. По воле Божьей. Pēc Dieva gribas. И сегодня я хочу, чтобы вы отдали свое сердце. Un šodien es vēlos, lai jūs atdodat savu Богу, конечно. Dievam, protams. Но также мы слышали слово о Израиле. Mēs dzirdējām šo vārdu par Izraeli. Чтобы вы отдали частичку своего сердца. Через это жертвоприношение в Израиль. Упору пеношену Израиль. Отдайте себя Богу. И поэтому сейчас мы сейчас сделаем же просто пожертвование для Израиля. Мы сейчас соберем пожертвование. Да? Мы саваксим зедуем. Сделайте то, что Бог вам говорит. Если Бог вам ничего не говорит, слава Богу. Давайте пожертвуем сейчас. Где эти корзины, пожалуйста? Kur ir šie grozi, lūdzu, atnesiet viņus. Аминь. И мы будем продолжать молиться. Un mēs turpināsim lūgt. Давай, поиграй нам. Когда ты играешь, просто что-то происходит. Твой огонь придет. Пусть твой огонь придет. Пусть твой огонь придет. Шитала ламасо брендесе. Твой огонь придет. Пусть твой огонь придет. Пусть твой огонь придет. Пусть твой огонь придет. Sebahot.
слова. Kaut kas ir šajos vārdos. Один человек был на небе. Viens cilvēks bija debesīs. И он видел Бога, от которого исходили молнии и грозы. Viņš redzēja Dievu, no kura nāca zibens un pērkons. Tas bija tik spēcīgi. И он говорит, вдруг я услышал на иврите. Lūk, es dzirdēju ebreju valodā šos vārdus. Он говорит, все творение, все ангелы, архангелы, все старцы, radības. Животные эти, все поклонялись. Visi pielūdza. И они пели. Un viņi dziedāja. И они поклонялись и говорили. Viņi pielūdza un teica. Kadosh. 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 Svēts. Adonai. Kungs. Elohim. Kadosh, kadosh, kadosh. Kadosh. Adonai Elohim Tsevaot. Kol ha'aretz mal'a kvodo. Un visa zeme pilna viņa godības. И вот наступают дни, говорит Господь. Un nāk dienas, saka Kungs. Когда познание славы его. Kad viņa slavas iepazīšana. Наполнят эту землю. Piepildīs visu zemi. Как воды наполняют море. Kad slava piepildīs visu zemi kā jūra. Latvija, Latvija, Latvija. Ūdeņi piepilda jūru, Latvija, Latvija. Slušaj slova Господа. Sadzirdi Dievu vārdu. Ибо приходят дни. Jo nāk dienas. Когда я излью от духа моего на эту землю. Kad es izliešu no savu garu par šo zemi. Ибо эта земля потихонечку изливает и высыхает без меня. Jo šī zeme bez manis pamazām izžūst un izkals. Я доведу эту землю до того. Un es šo zemi aizvedīšu tik tālu. Что она начнет вопиять ко мне и время близко. Ka tā sauks uz mani un šis laiks ir tuvu. Земля начнет звать меня. Zeme sāks saukt uz mani. И вдруг. Un pēkšņi. И вдруг. Un pēkšņi. И вдруг. Un pēkšņi. Я изолью от духа моего. Es izliešu no sava gara. И многие те, которые сомневались обо мне. Un daudzi tie, kas šaubījās par mani. Но сидели в доме моем. Bet sēdēja manā namā. Я сойду на них огнём. Es nākšu par viņiem kā uguns. И сила моей благодати наполнит мой дом. Un manas žēlstības spēks piepildīs manu namu. И вот я приду в огне моем. Un es nākšu savā ugunī. И многие узрят меня. Un daudzi ieraudzīs mani. И те, которые возвышали свой голос в гордости. Un kas pacēla savu balsi labdarumu. Es viņus pazeminās. И всё, что будет унижено. Un viss, kas tiks pazeminās. Возвышу. Pacelšu to godā. Ибо я Бог, говорит Господь. Jo es esmu Dievs, saka tas Kungs. И нет подобного мне. Un nav man līdzīga. Всякое колено склонится. Katrs celis noliegsies. Всякое око узрит. Katra acis redzēs. И всякий язык будет исповедовать. Un katra mēle apliecinās. Меня и сына моего, говорит Бог живой. Mani un manu dēlu, saka dzīves Dievs. Es nāku. И нет того, кто бы мог остановить меня. Es nāku un nav nevien, kas mani я apturētu. Я уже цел на своих херувимов. Es jau esmu uz saviem ķerubiem. И я лечу к тебе в огневе. Un es lidoju pie tevis Потому dusmās. Потому что моя святая страсть. Jo mana svētā kaisla ведёт и несёт меня в эту землю. Nes mani uz šo zemi. Чтобы наполнить моих святых. Lai piepildītu savus svētos. Познанием славы. Ar slavas atziņu. И через них. Un caur viņiem. Наполнить эту землю. Caur viņiem piepildīt šo zemi. Познанием. Ar atziņu. Меня. Ar savu atziņu. И судами моей святости. Un savas svētuma tiesām. Я иду, говорит Господь. Es nāku, saka tas Kungs. И все вы, которые ожидаете меня. Un visi, kas mani negaidat. Готовьтесь. Kas gaida. Готовьтесь. Esiet gatavojieties. Готовьтесь. Gatavojieties. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā.
человеки будут спасены. Пелуцет потому что Бог приходит. Jo viņš nāk. Святой приходит. Святая снаб. Па-па-па-по. Друзья, драуги. Театр закрылся на небе. Debesīs teātris ir beidzies. Начинается реальность. Sākās realitāte. И это реальность. Un šī realitāte. Это уже не реальность наша. Tā vairs nav mūsu realitāte. Это уже реальность Божия. Tā ir Dieva realitāte. То, что делает Бог. То, ko dara Dievs. Потрясёт его детей. Только его детей. Не tikai viņa bērns. До глубины души. Līdz sirds dziļumiem. А все, кто не его. Visi, kas nav viņa. Ataidūt. Atkritīs. И он отделит. Un viņš atdalīs. Овец от козлов. Ажус no овим. Плевелы от пшеницы. Un pelavas no graudiem. Сейчас все это находится вместе. Tagad tas viss ir kopā. Все это находится вместе. Tagad viss tas ir kopā. Но время приходит, But когда его now. Огонь будет отделять одно от другого. Dievs atdalīs vienu no otra. Господь говорит, служащих мне. Dievs saka, tos, kas man мне, kalpa. Не себе. Nevis sev, bet man. Но мне, от неслужащих. No поклоняющихся kas... мне, не себе. Tie, kas kalpo man, nevis sev. И любящих меня, пилудзош. Не себе. Слава тебе. Мани, nevis sev. Следующий раз, когда мы приедем, будет у вас маца. Nākošais, kad mēs atbrauksim, būs jums maca. Я на это серьёзно смотрю. Это очень важно, чтобы была маца. Tas ir ļoti svarīgi. Мы не религиозные, конечно, mēs neesam religiozi. Но маца это очень важно. Но сегодня мы будем молиться, чтобы это в мацу превратилось, а самое главное в тело Христово. Mēs lūksim, lai tas pārvēršas par macā un pats galvenais par Kristus miesu. Это святыня. Tas ir svēts. Svētums. И мы должны почитать святыню. Un mums ir jāgodā svētais, svētums. Павел говорит. Павел saka. Многие умирают и многие начинают болеть. Daudzi mirst un daudzi sāk slimot. Потому что принимают вечерю, не разумея, что они делают. Jo viņi pieņem šo mīlestu vakarēdienu, nesaprotot, ko viņi dara. Но вначале не было так. Bet sākumā tā nebija. Первый раз. Pirmo reizi. Когда Мелхиседек вышел навстречу Аврааму. Kad Melchisedeks izgāja satikt Abrahamu. И вытащил ему хлеб и вино. Un izvilka viņam lika priekšā vīnu un maizi. И благословил Бога и благословил Авраама. Un svētīja Dievu un svētīja Abrahamu. Там была явлена святость настолько мощная. Tur bija tik spēcīgs svētums parādīts. Что никогда не учёный Авраам давать десятину. Kad nekad nemācītais, kā Abrahams, kurš nekad nebija mācīts dot desmito tiesu. Vdrūk. Pēkšņi. Atdal desiatūju čas Melchisedeku. Atdeva šo desmito daļu Melchisedekam. Da etavu mēs nikdē Bībliē nevidim, šob toto eto dēl. Līdz tam brīdim mēs Bībliē nekur neredzējām, ka kāds to būtu darījis. On kakta hatēl atvētīt na prizīv Božī. Un viņš gribēja atbildēt uz Dieva aicinājumu. Потому что всегда, когда приходит святость, с человеком внутри что-то происходит. Jo katru reizi, kad atnāk svētums cilvēka iekšēnē, kaut kas notiek. Когда Иисус на вечере, kad Jēzus šajā piemiņas mīlestā, начал говорить о своей смерти, о своем воскресении, sāka runāt par savu nāvi un augšām celšanos. Трепет пришел. Atnāca bailes. Трепет пришел. Atnāca bijība. Трепет пришел. Atnāca bijība. Трепет пришел. Atnāca bijība. Трепет пришел. Atnāca bijība. Что-то произошло. Kaut kas notika. Это нормально, дети всегда остаются детьми. Tas ir normāli, bērni vienmēr paliek bērni. Бог сейчас начинает так сильно сюда приходить. Dievs sāk spēcīgi nav šķiet. Дети пришли. А Богу нравится, когда дети приходят к Иисусу. Dievam patīk, kad
bērni nāk pie Jēzus. И когда он начал говорить о своей смерти, un, kad viņš sāka runāt par savu nāvi, их это повергло в шок. Tas bija viņiem šoks. Их первая вечеря была настолько святая. Viņu pirmais vakarēdiens bija tik svētīts. Он говорит, сие тело есть мое за вас ломимое. Viņš teica, šī ir mana miesa par jums, kas и to плавался. Сие есть кровь моя за вас проливаемая. Un šīs ir manas asins, kas par jums tiek izlietas. Во оставление многих грехов. Lai piedot daudz grēkus. Подержи. Вот так разорвали его тело. Tā tika pāraut viņa miesa. Барух ата Адонай. Элохейну мелех аолам. Амоци лехем мина арец бешем Йешуа Амашиах. Барух ата Адонай Елохейну мелех аолам боре при агефен бешем Йешуа Амашиах. Раздайте по рядам хлеб и вино. Издодет по рядам лучше майзу и вино. Сегодня пастор Инесса просто передала нам служение. Šodien mācītāja Inese nodeva mums kalpošanu. Я верю, что это благословение для нас прежде всего, но также и для вас. Es ticu, ka tā ir arī svētība jums. Amen. Сейчас будет тело. Аллилуйя. Слава тебе. Слава тебе. Господь говорит: дочь, сильный дождь идет в этот дом. Сильный дождь. Специкс летус. Сильный дождь. Специкс летус. И знаете, люди ожидают дождь, чтобы промокнуть. Но это будет дождь из огня Божьего. Cilvēki gaida lietu, kad izlīst slapji, bet šis būs Dieva ugunslietus. Tas būs spēcīgi. Man ir slova, Gospoda, для тебя. Man ir vārds. Silna, потому что от тебя уже ничего не будет зависеть. Tas būs spēcīgi, jo no tevis nekas nebūs atkarīgs. Nekas. Приходит время, когда от тебя ничего зависеть не будет. Nāk laiks, kad nekas no tevis nebūs atkarīgs. И ты сделаешь так. Un tu darīsi tā. Наконец-таки. Beidzot. Ничего. Nekas. От тебя зависеть не будет. No tevis nebūs atkarīgs. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. И Господь говорит: дочь, я знаю, где ты устала. Meita, я знаю, где тебе тяжело рулить. Kur tev ir grūti. Поэтому я прихожу, когда от тебя ничего зависеть не будет. Es nāku tāpēc, ka tev nekas nebūs atkarīgs. Es ņemu savās rokās, seko man. Во имя Иисуса. Au! Varbūt jūs varētu nākt un katrs paņemt gabaliņu, lai ātrāk iet uz priekšu. Pat no vienas puses nākt un vai paņemiet un padalieties. Я знаю, что вы немного уже устали, что вы сегодня работали. Но ничего, мы несколько тысяч километров сделали и послезавтра, по-моему, или когда мы улетаем. Padalieties это хорошо, что вы сегодня задерживаетесь чуть-чуть здесь, потому что Божье присутствие становится сильнее и сильнее, да? Dievu klātbūtne šeit, un mēs esam vairākus tūkstošus kilometrus veikuši, lai būtu šeit. Ja tu paņem, tu vari padalīties ar vēl kādu. Берите вечерю и ждите, просто мы paņemiet еще будем молиться. Mēs vēl lūksim, paņemiet šo maizi un vīnu, pagaidiet, un mēs kopīgi lūksim un kopīgi baudīsim. Все пейте из чаши, все пейте из чаши, сказал Иисус. Jēzus teica, нужно всем пить сегодня из чаши. Всем. Visi var dzert no šī. Всем. Когда ты берешь его плоть и его кровь. Kad tu ņem viņa asins, viņa miesu. Посвящай ему себя. Nodod viņam sevi. Он
сказал, кто будет это есть и пить. Viņš teica, kas nāks, to ēdīs un dzers. Тело Господа нашего Иисуса Христа. Отец, мы посвящаем Mieso. Через Иисуса. Caur Jēzu mēs nododam. Мы посвящаем себя Тебе. Mēs veltam sevi Tev. Ранами Твоими, Иешуа, мы исцелились. Tavās brūcēs mēs esam dziedināti, Иешуа. Спасибо Тебе за Твое тело, за нас ломимое. Paldies Tev par šo miesu, kas par mums ir atdota. Аминь. Примите, идите, съесть тело Его за нас ломимое. Un pieņemiet, šī ir viņa miesa par mums, kas ir atdota. Кровь Господа нашего Иисуса Христа, mūsu kunga asinis, который омывает и очищает нас от всякого греха, kas mūs attīrē no katra grēka, защищает нас, aizsargā mūs, хранит нас от всякого рода зла, sargā mūs no visāda veida ļaunuma, благодарим Тебя за кровь Твою, pateicamies par Tavām asinīm, kos iešoti savu vešem Adonai krā, кровь Иисуса, Господа и Спасителя. Все пейте из чаши. Аминь. Асинс. Виси баудит то. Амин. О, аллилуйя. Друзья, замечательная радость. Я чувствую эту радость. Es jūtu šo prieku. Я чувствую эту радость от того, что происходит сейчас. Но так, как снотек тагад. Я чувствую эту радость в ваших сердцах, потому что многие из вас, они сокрушились в своем сердце, многие возвали Господу, и многие передали Ему свою жизнь. Я чувствую, как эта радость и свобода, она высвобождается наружу. Потому что когда вы пришли сюда, вы были застегнуты на себе. Jūs bijāt aizslēgti uz sevīm. Но сейчас вы свободны от себя. No и вы свободны от себя для Господа. И есть радость, no которая течет здесь из ваших сердец. Un šis prieks, kas ir no jūsu и эта радость, сердец. Она поднимается до престола. Šis prieks paceļās līdz и Господь говорит, вот оно. Вот это настоящая радость. Lūk, это šis... настоящее ликование детей. Аминь. Это настоящая радость церкви. Это настоящее ликование, это настоящая хвала, когда мы отрываемся от себя, когда мы теряем контроль, и мир теряет контроль над нами, грех теряет контроль над нами, тьма теряет контроль над нами, деньги теряют контроль над нами, здоровье теряет контроль над нами, или болезни теряют контроль, и мы начинаем быть свободными для Него. Давайте воздадим Богу славу. Dosim slavu Dievam. Aleluja! Amen! Aleluja! Ja.
ir atbildēm uz lūkšanām. Ano iznutri gorazda bolše eta radost. Tas ir no mūsu iekšienes. Вот сейчас ты готов идти на небо. Вот сейчас твое сердце говорит, если даже это сегодня, я готов. Tavs sirds teic, saka, pat ja šodien es eju, tad es esmu gatavs. Всего на этой земле. Это радость Господа.
Господа, сила моя! Амен. Поднимите руки к Господу, который здесь. Поцелуй друг с петкунку, сушейт. Евархеха Адонай вейшмереха. Яэр Адонай пана велеха вейхунека. Иса Адонай пана велеха. Веясем леха шалом. Бешем Иешуа Амашиах. Мир и благодать во имя Господа Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Аминь. Пусть Бог благословит вас. Шалом. Благословите двух, трех, четырех человек рядом с собой. Скажите, Амин. Радость, течет радость. Пасаки четырем человекам, все обкарта пицем. Приекс, так приекс, нак приекс. Halleluja. Tu patiesi var sakām savu blaku stāvošu, vai ne? Patiesi var patiesi priekni uz tevis, ka kāds jau to saka. Tu mūžu šabņēt savu drugu iskriņi tak at sirdsa. Nebaidies. Nebojse. Nebaidies. Nebojse. Amen. Amen. Amen, amen. Es gribu teikt tā, tu atkal neesi tāds, ka tikai tev ko vajag, un tu esi noklausījies, tu esi tuci brīvs. И это не будь таким, что тебе только нужно. Ты слышал слово, и ты свободен. Tagad pacel savus rokas. Подними свои руки. Pacel savus rokas. Подними свои руки. Uz svētiem debesim. На святые небеса. Un mēs teiksim. И мы скажем. Dievs. Господь. Lai tavs miers ir Jeruzalemē. Пусть твой мир будет в Иерусалиме. Lai Izraels uzplaukst. Un lai tu turien stāk šīs dzīvās ūdens strāvas. И пусть потекут Пусть реки воды живой. Аминь. Зива, откуда? Судан, шрава, реки like воды that, живой. Пускай like текут. Пускай Amen. Текут с этой земли. Аминь. Дев святый Иерусалим. Бог благословит Иерусалим. Пусть все обетования исполнятся во имя Иисуса. Как на небе, так и на земле. И в первую очередь на святой земле. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Halleluja! Halleluja! Kurš var pateikt, ka tu sajūt, ka Jēzus bija šeit? Kto может сказать, что ты почувствовал, что, что Иисус коснулся твоего сердца? Nevis kaut kā prātā. Не как-то в разуме. Bet tu jūti to. Но ты почувствовал это. Mēs vakar braucām mājas no Liepājas. Мы вчера ехали из Liepāja домой. Un mēs runājām mašīnā. Мы говорили, беседовали в машине. Par tiem pārdzīvojumiem, kas tur bija. Об этих переживаниях, которые были там. Tur arī nebija viegls dievkalpojums. Там не было легким служением. Tāpēc, ka labā vēsts ir, tur ir dziļāks kaut kas iekšā, nekā vienkārši kaut kas labums. Добрая весть – это не просто то, что доброе, это что-то глубже, хорошее. Как бы, а? Хорошее. Аллилуйя. Вот тут мы, у нас была машина, мы были четверо человек. У нас было четверо в машине. Он я с ним скажу так. Я им говорю так. Вы чувствуете? Чувствовали ли вы? Когда мы были при галде. Когда мы были за столом. При мальчике Андрей, который усклал нас галде. У пастора, который накрыл стол. Вы чувствуете? Es man likās, ka Jēzus starp mums. Я почувствовал, что Иисус был среди нас. Man likās, ka es kā mācīgs klausījos Jēzu. Мне казалось, что я как ученик слушаю Иисуса. Bet tajā brīdī runāja Oļegs. Но в тот момент говорил Олег. Viņš runāja par pēdējiem laikiem. Он говорил о последних временах. Ļoti nopietni. Очень серьезно. Un izrādās. И оказывается. Ka tieši tajā pašā mirklī. Что именно в тот же момент. Šie pārējie trīs cilvēki. Остальные три человека. Tieši to paši bija nodomājuši un jutuši. Именно то же самое ощутили и думали. Es kaut kur dzirdēju, es mācītājs teicu. Один пастор сказал. Kad Jēzus ir izgājis caur svēto garu no Jeruzalemes. Когда Иисус, он вышел через Святого Духа из Иерусалима. Viņš apstaigā visas tautas. Он ходит по всем народам. Un caur tautām iet atpakaļ uz Jeruzalemi. И через народы, он идет обратно в Иерусалим идет. Un šīm tautām mēs varam teikt, lai Dievs svētī. И мы можем сказать, пусть Бог благословит. Un lai patinās šādi vīri.
И пусть поднимаются такие мужчины. И настоящее Евангелие проповедуют. Тогда тебе будет мазнак вилшенас, виспар, годик сакот. Тогда, честно говоря, будет тебе меньше разочарований. Тебе, может быть, вайтес вайрак дросмес лает пакаль. Тебе надо будет больше храбрости, чтобы следовать. Тебе вайрак дросмес вайтес. Тебе надо будет больше храбрости. Он ты вайрак узварес сава дзиве. И ты больше победишь в своей жизни. Тебе будет нопетный кау, не весь компьютерс, виртуалас спелиц. Это не будет виртуальная игра, как компьютер. Виртуалес карш. Виртуальная война. Tas būs īsti karš pašam sev. Это будет война с самим собой. Un tu uzvarēsi, ja tu sāk šo karu. И ты победишь, если ты начнёшь. Tu uzvarēsi. Ты победишь. Sākam to karu. Начинай с этой войны. Mūsu zeme uzplauks. И наша жизнь, и наша земля расцветёт. Lai Dievs dod viņam īpašu ceļu, lai viņi pasargāti, lai eņģeļi ir viņam kopā, Jēzus vārdā, lai šis dzīvais evaņģēlijs plūst no viņiem, pusē tas živo evaņģēlijs un lai daudz top dzīvi, lai tas ir kā dzīves ūdens. Pusē tas būs živo vadoju. Amen. Amen. Pacel savas rokas. Paņemi savas rokas. Un no sirds tagad sveic. I at sirdsa. Saki, Jēzus vārdā. Skaži, vai imi Jēzus. Mums vajag tevis. Nam необходим ты. Kungs, staigā starp tautām, staigā starp mums. Господь, ходи между народами. Kuskam mēs varam patiešām tev sekot. Чтобы мы могли следовать за тобой. Mums ir vajadzīgs šis spēcīgais dzīvais vārds. Нам необходимо это сильное живое слово. Mēs tev pateicamies šodien par šo dzīvo maizi. И мы благодарим за этот живой хлеб. Par šo dzīvo patieso maizi. Это живой истинный хлеб. Halleluja. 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 Halleluja, Svētais Gars. Nostiprin to, ko mēs dzirdējām un apņēmāmies. Дух Святой, укрепи то, что мы получили, то, что мы слышали. То, ko mēs apsolījām savā sirdī. То, что мы обещали в своих сердцах. Lai mēs nebūtu kā netikli. Чтобы мы не были как эта блудница. Dzirdot apņemamies. Слышим мы, желаем, обещаем. Un pēc tam mēs aizmirstam. Но потом забываем. Jēzus Kristus vārdā. Во имя Иисуса Христа. Lai šis vārds. Пусть это слово. Ir kā šī klints, kurā es paslēpjos. Будет этой скалой, за которой спрятаться. Когда я шара, тур арпус сава дзиве. Когда я буду выходить в свою жизнь. Кокс лайс будет, кад ши дзива уденс, ши клинц, но курс пэц там истек дзива уден. Пусть я буду этой скалой, из которой выходят эти реки воды живой. Тапэц, ка ши земер искалтус. Потому что эта земля сухая. Вене ваяк тос, кас иес. И она нуждается в тех, которые пойдут. Он патиес ебро нас. И истина будет Un говорить. Dzīvos. И будут истинно говорить, истинно жить. Амен. Амен. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, мы сам готовы. Аллилуйя. Посвятьте себя благ ставошо, сак, мы узвересим. Скажи своим ближнему, mēs мы победим. Тебе ск узвер пьедер мумс. Узвер пьедер мумс. Амен. Амен. Амен, амен, Аллилуйя, слава тебе. Yes.